Ровно в день защиты прав человека в этой колонии якобы покончил с собой молодой парень. Начальница колонии в какой-то момент решила, что колония – это ее поместье, сама она барыня, она кого хочет милует, кого хочет наказывает, а для сотрудников это не менее страшно. Но, возможно, такие начальники являются нормой для системы? Ну, получат они свои погоны. Вот они, школьник, они террористы, обезвредили. Ну, это же смешно. Они мальчику судьбу сломали, его родителям заодно. Дальнейшая его жизнь зависит от следователя. Его заставляют представляться женщиной, целовать ноги, подошвы целовать. Ему говорят: пожалуйста, заберите меня, они теперь меня вообще убьют. Я уверяю, что любой из нас в какой-то момент может признаться в чем угодно. Но вот почему он им помогает? Ну, это же подонок. Это, Евочка, если он подонок, значит, мы его должны исправить. Ева, в России куча всего меняется, но есть вещи, которые остаются постоянными. Так два главных страха россиян. На первом месте страх смерти, на втором месте страх тюрьмы. Вы, наверное, самую значительную часть своей жизни посвятили этому второму страху, и мы об этом и будем говорить сегодня. Но прежде чем мы начнем, нужно выбрать цвет. Белый. Белый. Хорошо, белый. Ева, редко девушка назначает свидание у матросской тишины в столь ранний час. Ну, вы спросили, какое место для меня знаковое. У меня все началось как раз с матросской тишины, причем началось в ту бытность, когда я просто была журналистом, и я получила задание как корреспондент пройти матросскую тишину и посмотреть отремонтированные камеры. То есть это такая была пиар-акция в то время системы уголовно-исполнительной, и они меня повели и показывать вот эти вот, на самом деле, действительно отремонтированные камеры. Но пока мы шли, я заметила, глаз цеплялся, видимо, за какие-то моменты, совершенно не входящие в рамки понимания того, что может быть человеческим, нечеловеческим. В частности, это такие были проемы, ниши бетонные, в которых сидели люди, то есть там ничего не было, кроме двери, и маленькая такая узенькая щелочка сверху. И вот люди пытались через эту щелочку дышать. Ничего подобного, на самом деле, я никогда не видела. С удивлением спросила, что там делают люди. Мне объяснили, что это стакан, так называемый. В стакане они ждут, пока за ними придут и выведут их уже дальше, например, на свидание с адвокатом или на прогулку, или куда там требуется, может быть, наследственные действия. И вот нахождение в этом стакане, в этом бетонном мешке, вот просто он, который по размеру, как гроб, только он стоячий такой, меня очень сильно впечатлило. Потом мы стали идти дальше, и я обращала внимание на те камеры, которые не были нормальными. То есть они еще были до ремонта. Пол был весь практически вывернут, все было в жутком состоянии. И я себя тешила мыслью, что вот сейчас мы дойдем до камер, которые отремонтированы, и я, наверное, увижу прям что-то такое очень современное, что-то, что меня успокоит после всего увиденного. Но отремонтированные камеры оказались ничуть не лучше. То есть они их просто обновили, покрасили краской, поставили там где-то лавку поновей, и все. И я тогда еще запомнила запах, который стоял. Это запах кислых щей. Потом уже, когда я стала правозащитником, наверное, одно из самых главных дел, которое мы сделали, мы добились, чтобы перестали добавлять вот эту квашеную или соленую капусту во все блюда подряд. Потому что от этого запаха создавалось какое-то ощущение такое, мне даже сложно передать. Мне кажется, что перемешивая с запахом несвежего белья, он делает аромат тюрьмы неповторимым. Абсолютно неповторимым. И надо сказать, что нам тогда удалось добиться и перестали добавлять эту капусту во все блюда, и в первое, и второе блюдо, на завтрак, обед и ужин. И стала тюрьма пахнуть, как-то более нормально. И самый, наверное, один из показателей, потому что первое время, когда я ходила в тюрьму, уже будучи правозащитником, каждый раз нужно было с одеждой что-то делать. Ее нужно было проветривать, потому что она пахла тюрьмой. А потом этого делать уже не нужно. То есть сейчас нет? Нет. А более того, в одном из СИЗО я встретила как-то ученого потрясающего. Слава богу, в его истории все хорошо закончилось, его освободили. И он после освобождения ко мне приехал, он рассказал, что есть элементарный такой приборчик, он мне его дал. Он стоит, может быть, рублей 200-300 на основе озона, который они придумали, который убивает любые запахи. Просто взять любой контейнер, бросить вещи и включить этот приборчик, они ничем не пахнут. Таким образом убивается запах чего угодно. И что, пошли на это в тюрьме? Нет, на это в тюрьме не пошли. Они вообще не очень идут на различные новшества, но вот способ борьбы с любыми запахами, он есть, если что, знаете. Наши ученые его разработали.
Я нашла около 100 подтвержденных случаев, осужденных по госизмене. И, по-моему, это количество людей растет. Мы сейчас говорим не про военных по госизмене, мы говорим только про ученых по госизмене. И до меня доходят слухи о том, что вроде бы в России собираются построить тюрьму для ученых, где эти ученые, осужденные по госизмене, станут работать на родину. Что вы про это слышали? Не думаю, что это сотни, но десятки, да. То есть в пределах 100? Я думаю, что меньше. Один из арестантов Лефортово, знаменитого Лефортово, где, кстати, содержится и много ученых, он говорит, что вот они там обсудили своим арестантским сообществом, правда, непонятно, как они это сделали, может быть, там на прогулке он кого-то видел, хотя они там не пересекаются. Но, в общем, родилась такая идея. А это осужденные ученые? Нет, он не ученый. В другой сфере он специалист. И вот он разработал такой проект и даже написал письмо президенту, где предлагает, поскольку раз уж они сидят, и сидят разные люди, среди которых айтишники, среди которых специалисты в разных сферах, предприниматели с большими капиталами, в общем, много разных интересных людей, что они могли бы организовать, он не называет это шарашкой, и вообще не хочет, конечно, отсылок к тому советскому прошлому, когда они существовали, такое предприятие, чтобы эти люди в обмен на гарантии государства, что оно их выпустит, освободит их, амнистирует, они бы что-то создавали. То есть каждый, что мог. Вот они по сути, это шарашка. По сути, да. Они хотели бы, конечно, чтобы гарантии государство представляло, и чтобы их потенциал был использован. То есть они хотят чем-то заниматься. На самом деле, одно из самых сложных и, наверное, пыточных условий в СИЗО – это когда ты без дела сидишь, когда ты не знаешь, чем себя занять. И если у людей есть желание и стремление что-то создавать, они пытаются как-то это реализовать. Было несколько историй, когда, например, в СИЗО сидят врачи, они говорят: боже, тут такая ужасная медицина, позвольте нам по камерам пройтись, и мы бы там раздавали рекомендации, давление померили у людей, осмотрели бы кого-то. Им говорят: нет, нельзя. Или еще какие-то были специалисты в разных сферах. Они говорят: можно мы в СИЗО на общее благо поработаем? Но им этого не разрешалось, потому что, собственно, как раз человек, который под стражей находится, он не должен работать, потому что заключенному ведь запрещены контакты с другими людьми, особенно с теми, которые могут проходить в качестве таких же фигурантов по этому же уголовному делу или какому-то, которое как-то связано с этим делом. Так что идея, она родилась, можно сказать, изнутри. Такую идею высказали. Чем дальше она обернется, не знаю. Отправит ли этот осужденный письмом и в каком виде такая современная нью-шарашка появится и появится ли, не знаю. Но мне кажется, если люди хотят чем-то заниматься, если это добровольно, пусть они занимаются. И если государство им гарантирует, что они получат свободу, или, может быть, заранее им предоставят эту свободу, почему нет? Раз уж мы все так возвращаем, то давайте обсудим перспективы принудительного труда заключенных. Как вы к этому относитесь? Удивительным образом по опросам россияне это поддержали. Надо понять, во что это будет облечено. Потому что если это принудительная работа, то там история с тем, что люди зарплату обязательно получают. У них трудовой договор. Это работы, о которых вы говорите, которые заменяют заключение. Да. При этом они, по сути, как вольные. То есть они должны только на ночь являться. В каждом, конечно, исправительном центре свои есть условия. Сейчас некоторые осужденные к принудительным работам жалуются, что их не отпускают лишний раз в магазин заходить, или очень жестко регламентируют поход к врачу. Но в целом эти люди могут и с близкими встречаться, на выходные могут уезжать домой, могут даже проживать с семьей, если это все в пределах района. То есть это совсем по-другому. Человек ходит с мобильным телефоном, у него компьютер есть. А некоторые у нас, например, в Москве, в Зеленограде есть принудительный центр, около него стоят машины. Это машины осужденных. Каждое утро они просыпаются, садятся на свою машину и едут на ту работу, которую им подобрали. И по суду они отбывают такой вид наказания. Мне кажется, это гуманно и правильно. И, кстати, рецидив среди таких осужденных минимален. Но у нас не хватает этих центров, у нас не хватает работ. Это другая проблема. Потому что предприниматели не готовы брать этих людей. Они бы, конечно, хотели какие-то ковришки, может быть, от государства. Но государство не слишком предлагает эти самые ковришки. Государству самому заключенные нужны вместе с их трудом. Я думаю, что сейчас перед государством встала проблема и социализация, потому что мы столкнулись с гигантским рецидивом.
Причем он такой огромный. Я, например, смотрела статистику, которая сейчас исчезла, кстати. Вот в этом году она исчезла. В прошлом году она была в общем доступе на сайте ФСИН, где речь шла как раз о рецидиве и о составе людей, находящихся в колониях. И выходило так, что у нас была уникальная ситуация для и современной России, и для советской России, когда у нас количество людей, осужденных 3-й, 4-й, 5-й и более разы, превысило количество тех, кто впервые осужден. Люди планомерно живут тюрьмой, возвращаются в нее. И очень сложно было понять, почему так происходит. Почему общество их отторгает, они не могут как-то найти свое место здесь. И я как раз одну из задач своих ставила все-таки разобраться в этой истории. Особенно меня интересовали женщины, рецидивистки, которые попадают во 2-й, 3-й и так далее разы. Помню, в одной из колоний я разговаривала с женщиной, которая была там 6 раз. Каждый раз за мелкие какие-то преступления, но это ведь уже как бы часть ее жизни. И она, конечно же, говорила, что она больше не вернется. Но я очень сомневаюсь, потому что у меня сложилось впечатление, что в целом она вот настолько гармонично уже вот вросла в эту систему, что, наверное, она вряд ли представляет, как жить дальше. Хотя бывают случаи разные. Несколько историй, за которыми я наблюдаю, касается людей, которые пробыли за решеткой там, 20 лет, 28 лет. Причем вот один из них москвич. Он был 6 раз за решеткой, и он в очередной раз освободился и говорит: я не хочу больше возвращаться. Вот почему-то он так решил. И в его случае было здорово, потому что у него жилье осталось. Редчайший случай в Москве, жилье. Но он был слишком уж на вид вот, невольный человек. Вот как вам объяснить? Это сложно передать, это надо его показать. Он, как бы он весь, он прям по нем видно. На ком-то это не оставляет никаких следов, а на нем прям было все это видно. И он рассказал, как он пытался в эту жизнь интегрироваться. Он пришел здесь стать на учет в службу занятости. Ему сказали: там, идите зарегистрируйтесь на сайте госуслуг. Он говорит: у меня нет компьютера, у меня нет телефона, с которого я мог бы зайти. Я вообще не умею это делать. Они его привели к какому-то компьютеру там уже в службе занятости, посадили. Он говорит: я не знаю, как этим пользоваться. Они ему какого-то человека дали. В общем, все это было очень сложно. В итоге не нашли ему работу, он на них жаловался, вот, что было удивительно. И я, честно говоря, думала грешным делом, что он вернется. Вот уж слишком. Вот я не представляла, как он впишется. И тут он буквально на днях проявляется. Я говорю: Леонид, как вы? Он говорит: нормально, в котельной работаю. И, смог, кочегаром или кем он там устроился. Другой приходил, причем я даже не поняла, зачем он пришел. Он провел последние, если не ошибаюсь, 30 лет за решеткой. И он пришел, и я даже не поверила этому факту, потому что он совершенно нормально выглядел. У него не было ни одной татуировки, у него были здоровые зубы. Вообще по зубам сразу можно определить. И он был такой спортивный. Он рассказал, как он проходил внутренние свои этапы трансформации, как он решил доказать себе и системе, что он сможет не вернуться. И я подумала: хорошо, на вид-то он сохранился, для гражданского общества, но как будет в реальности? Я наблюдаю за ним. Вот он уже 2-й год на свободе и вроде как устроился, работает таксистом. Прекрасно. Поэтому сказать, на каждом поставить клеймо, сказать, что он не вернется, а этот вернется, невозможно. Но наша задача сделать все, что возможно для того, чтобы эти люди туда все-таки не возвращались. В начале 80-х, решив выйти за пределы японского рынка, компания Nintendo оказалась буквально на грани краха. Выпустив игру Radar Scope и отправив в Нью-Йорк 3000 аркадных автоматов, Nintendo смогла продать только 1000. Решив хоть как-то выправить ситуацию, президент Nintendo подумал над тем, чтобы модернизировать автомат новой игрой, и поставил эту задачу художнику Сигеру Миямото. И Миямото стал работать над созданием уникального проекта Donkey Kong. Вдохновляясь персонажами сказки «Красавица и чудовище» и американскими классическими фильмами 30-х годов, Миямото разработал сценарий и дизайн игры вместе с главным инженером Гюнпеем Йокои. Они открыли новый путь в разработке игр, используя графику для придания персонажам характера, а также многоуровневый игровой процесс. Donkey Kong перевернула рынок и спасла компанию. Миямото стали называть Уолтом Диснеем в мире игр. Именно он придумал Марио,
веселого усатого водопроводчика, который в итоге стал символом Nintendo. Сегодня гейм-индустрия одна из самых быстро растущих в мире, и стать ее частью можно даже детям. В онлайн-школе Реботика детей от 5 до 16 лет учат создавать первые простые игры, а еще позволяют попробовать себя в актуальных онлайн-профессиях. Веб-дизайнер, программист на языке Python, 3D-дизайнер или блогер. Это позволяет ребенку понять, что у него получается лучше всего и в чем он хотел бы дальше развиваться. Подход к обучению индивидуальный. План занятий разрабатывается в зависимости от занятости ребенка, что позволяет ему с легкостью совмещать учебу в школе, общение с друзьями и занятия в Реботике. Кроме того, все занятия проходят 1 на 1 с наставником, который адаптирует образовательный контент под уровень подготовки и интересы ученика, а потом в бережной форме дает обратную связь. Школа в целом заботится об эмоциональном состоянии ученика, поэтому при покупке пакета занятий до конца декабря по промокоду «Декабрь23» вы не только получите скидку 40%, но и сессию с психологом в подарок. Специалист поможет выстроить экологичные отношения с ребенком, найти мотивацию для учебы и развития. Переходим по ссылке в описании, вводим промокод «Декабрь23» и знакомим своего ребенка с классными и актуальными профессиями. Ева, вы один из тех немногих людей снаружи, которым что-то удалось изменить внутри тюрьмы. Так, например, в 2018 году вы в одном из СИЗО Москвы ввели уроки йоги. Что Да. это вообще такое? Ой, я на самом деле так благодарна тому, что этот проект случился. У меня А он очень- уже закончился? Он Я так и не закончился. знала, сколько он длился? Наверное, года 1,5. Обвиняемые, да? Да. Занимались йогой. Да, и это проходило на базе 2 изоляторов. Это был СИЗО-6, женский СИЗО, и Бутырка. Я помню одно из занятий, которое, на мой взгляд, было что-то вообще грандиозное, какой-то сбой шаблонов. Есть большой дворик в СИЗО-6, и вот внутри этого дворика расстелили маты и одновременно занимались и заключенные, и сотрудники. Ну Причем- нет. Да, их даже было сложно отличить. Ну, то есть сотрудники, они были в одних футболках одинаковых, то есть они не были в робе в своей, они были в футболках. И заключенные. То есть здесь заключенный, здесь сотрудник, здесь заключенный, здесь сотрудник. И они все делали вот эти упражнения. Они все там, не знаю, там изгибались по-разному, да? Ну, гнулись. Потому что йога, конечно, это про гибкость в большей степени. И это что-то было такое, потому что ведь это важный слом. Система считает, что те люди, которые там, они второсортные такие. И каждый сотрудник изначально, когда приходит, он для себя делает выбор, как он будет относиться к заключенному. Будет ли уже как к преступнику, будет ли кому-то, кто просто оказался вот в такой ситуации. И вот этот выбор, который делают сотрудники, он очень важен, потому что от этого зависит вообще в целом, как будет жить тюрьма. Можно менять руководство сколько угодно. Я видела уже 4 начальников в СИН. Но если сотрудники обычные, которые приходят, считают, что вот те, кто там, это второй сорт, что вот эти уже преступники, которых не исправить, что они не заслуживают ничего, то ничего мы не сделаем с этой системой. Мне казалось, что эти занятия йогой, они как раз показали, что нет никаких границ, что мы все люди, и мы все делаем одно и то же. В основном это был, конечно, женский изолятор, но и Бутырка. Причем в Бутырке там же есть корпус, так называемая психбольница, Кошкин дом, где в том числе проходит лечение наркозависимые. И вот для них отдельно йога была, а йога очень помогает избавиться от разных зависимостей. Тоже было эффективно. Вы знаете, я прихожу на занятия йогой, их ведет вот тот Алексей Меркулов, парень, с которым мы все это организовали. И периодически замечаю, что там у него занимаются люди, которых я видела в СИЗО. То есть они уже освободились, и они приходят к нему. А это ваш по-прежнему учитель? Ну, я не могу сказать, он друг мне Да. в большей степени, потому что вот мы занимаемся, я сама занимаюсь йогой 20 лет, я сама инструктор, но он, конечно, мне кажется, главный специалист по кундалини-йоге у нас в стране. И недавно я пришла, смотрю, занимается парень с браслетом на ногах, у него домашний арест. Я у него даже поинтересовалась, а можно ли ему покидать дом? Можно, то есть у него нет такого ограничения. Вторая важная вещь, которая вам удалась, это ремонт в СИЗО Печатники. В женском СИЗО, в котором вы пришли и увидели нечто, что вас потрясло. А что это было?
Это даже не ремонт был. Было огромное количество женщин в тот период. И так сложилось, что один из корпусов они отдали мужчинам. То есть там находились в женском изоляторе и мужчины. В результате в каждой камере был большой перелимит. И мы, когда туда заходили, мы видели, что женщины спят не только на раскладушках. Их быстро разобрали. Они спят на полу, и даже на полу уже не хватает места. Некоторые спали под лавками. Вот я там на лавку села и понимаю, что под лавкой, где я сижу, кто-то шевелится. И там не один человек. Они там буквально вот съежившись спали, вот таким образом по очереди спали. Ну, конечно, это все было очень жутко. И я описала всю эту историю, потому что до этого мы обращали внимание на перелимит. Но это цифры, вот, ну, кажется, вот, когда говоришь, что камера на 50 человек, в ней содержится 80. Ну, это цифры. А вот когда ты описываешь, как они содержатся, эти 80 человек, и это женщины. А если это камера на 50 человек, соответственно, там же всего должно и хватать именно на 50. И как-то там количество унитазов соответствует, да, не 80. Вот эти очереди, чтобы сходить в туалет, очереди на то, чтобы чай подогреть. Ну и много всего такого, что превращает жизнь просто в ад. Потому что женщины не могут совершенно вот естественные потребности справить свои. Я все это описала, и проблему решили очень быстро. Просто мужчин оттуда выселили. Все, сразу же освободились камеры, куда можно было этих женщин поместить. Но поскольку поднялся шум, как мне показалось, стали суды реже арестовывать женщин. Это тоже важная история, и я сейчас наблюдаю, что в принципе тенденция сохраняется, хотя до сих пор можно найти в СИЗО немало женщин, которые обвиняются в экономических преступлениях, у которых дома несовершеннолетние дети, маленькие дети. Я несколько раз, когда приходила в женский изолятор, в ту или иную камеру, особенно если это камера, где не второходы сидят, а вот впервые задержанные женщины, я просила поднять руки, у кого есть дети. Обычно это 80% камер. Про детей я спрашивала, конечно же, несовершеннолетних. Иногда я просила поднять, у кого 2-3 детей, и выяснялось, что таких больше половины от этого количества. То есть вот представьте, сажают маму, у нее там на свободе остаются дети. Но вот история женщины, которую вытолкали буквально вперед другие заключенные и сказали: говори. И она не хотела сначала рассказывать, видно было, что она что-то такое переживает, совершенно немыслимое. Но тут она заговорила, стала плакать, и выяснилось, что у нее 5 детей. 5 несовершеннолетних детей. Я стала разбираться, что это за женщина, что страшное она такое совершила, что ее с 5 детьми посадили. Оказалось, она преподаватель. А более того, оказалось, что она советник Министерства обороны по науке. И я, честно говоря, у меня это как-то в голове не сложилось. Что же она совершила? Ну, какое-то экономическое преступление. Я даже не знаю, дело, по-моему, еще до сих пор не расследовали, но очень нужно было следствию какие-то результаты. Поэтому, несмотря на 5 детей, несмотря на то, что она всю свою жизнь была допущена к обучению студентов, то есть понятно, что она бы не совершила чего-то зверского. А более того, выяснились обстоятельства, которые вообще для меня были шокирующими. Ну, в частности, что маленькому ребенку было 2 годика, а которому чуть постарше 3, и он был аутист, и он совершенно не мог без мамы. То есть он вообще, в принципе, воспринимал только ее. Ей не дали позвонить, чтобы рассказать бабушке, как с ним правильно вести. А девочка еще чуть постарше, которой было 5 лет, она тоже была в тяжелом состоянии, потому что чуть позже, знаете, как вообще удивительная история, вот, наверное, циничности. Когда избирал суд меру пресечения в виде ареста, они говорили, что есть же папа, останется папа. Прошел месяц, и папу арестовали, и дети остались и без мамы, и без папы. Абсолютно ясно, и все понятно с детьми, но плюс там 2 бабушки разделили детей 5, и они мне просто бесконечно писали. И это очень тяжело, потому что дети требовали маму и папу. И у девочки, которой было 5 лет, у нее был срыв, потому что она в какой-то момент решила, что мама и папа бросили ее. Именно ее причем. Ну, а про аутиста я даже не говорю. Ну, вот такая, вот один из примеров бесчеловечности. Это вот было здесь, относительно недавно ее отпустили. Нужны ли мы нам, зачеркнуто, Богу? Очень нужны. А где ваш внутренний тумблер, когда вы верите или не верите человеку, который к вам обращается из тюрьмы? Ну, а мне обещать-то, собственно, ничего и не нужно. Если я чем-то могу помочь, если я чувствую какое-то вот желание, зов, что называется, я помогу. Мне совершенно без разницы, что он потом сделает. Задача помочь именно в этом моменте. Потому что если бы я думала, как это может в дальнейшем обернуться, ну, во-первых, так и с ума можно сойти, во-вторых, я слишком много бы на себя брала. Много историй, которые мне доказывали, что нужно просто в моменте что-то делать, никогда не рассчитывая на то, что это что-то изменит для конкретного даже человека. Ну, подождите. Довольно важный человек в вашей жизни, Андрей Бабушкин,
человек, который помогал всю свою жизнь людям, которые находятся за решеткой. Его мама была убита освободившимся бывшим зэком. Да. Она открыла дверь, он вошел и ее убил. Да. Для меня потрясающе то, что после этого Бабушкин продолжил помогать российским тюрьмам. Но сама по себе эта история разве не говорит о том, что это не всегда благодарная и очень сложная история в том, чтобы разобраться, кому из этих людей надо и как именно помогать, и насколько их пускать в свою жизнь? Я думаю, что Бабушкин меньше всего думал про благодарность. Я думаю, что это история про Бабушкина, про то, что бы ни происходило, и даже если это все может завершиться очень трагично, нужно все равно помогать. А кого он винил в произошедшем? Никого. Что самое удивительное, никого. И не себя, и точно не знаю, обстоятельства, и уж не маму, которая открыла дверь, потому что у них так принято было, у них двери открывались всем. А и после этого, например, у Бабушкина всегда, у него, правда, его гоняли в последнее время, у него не было собственного помещения, ну и вокруг него было много разных очень странных людей, но он так жил. А в том числе там были мошенники, там были какие-то совершенно разные персонажи. Он всех пускал, он был открыт для всех, он никого не делил, он каждому давал возможность как-то себя проявить. Одна была история, которая меня потрясена. Освободился человек, и он пришел к Бабушкину, чтобы тот ему что-то помог сделать, там, то ли трудоустроил, то ли куда-то. И вот, значит, он заходит к нему на порог, и Бабушкин его видит, а Бабушкину нужно было, чтобы там какой-то документ куда-то кто-то отнес. Вот это было вот важно в моменте. И не хватало там помощников и людей вообще. Он, открылась дверь, заходит какой-то человек, он говорит: отнеси, пожалуйста, вот этот документ куда-то там кому-то. И тот этот документ отнес. И этот человек в итоге стал правозащитником. То есть он был потрясен тем, что ему, совершенно чужому, ему там с криминальным прошлым, Бабушкин даже не спросил, что он просто ему доверил, дал ему, он это унес. День рождения Андрея Владимировича. Все могли туда прийти, абсолютно все. Он приглашал и генералов каких-то из разных ведомств. Они приходили, и прокуроры приходили. И там же были какие-то уголовники. Они все были вместе. И знаете, как у водопоя, когда приходят и хищники, да, и антилопы, и никто ни на кого не нападает. И вот все вместе они были за одним столом. Вот, и там могло произойти все, что угодно. Например, на одном из дней рождения у Бабушкина украли ноутбук, кто-то из присутствующих. Его догнали, ноутбук вернули. Значит, с тем провели разъяснительную беседу. Прошло какое-то время, он опять украл этот же самый ноутбук. Его снова поймали. Это история про доверие, лимит которого не может быть исчерпан. Потому что человек просто верит в людей. Вы такая же? Мне кажется, мне до Бабушкина еще расти. Но вот то, как мы с ним проверяли, для меня стало прям какой-то такой серьезной отправной точкой, и на людей смотреть по-другому. Потому что многие из тех, кому он помогал, а я в какой-то момент думала, ну вот почему он им помогает? Ну это ж подонок. Бабушкин мне говорил всегда на это: ну, Евочка, если он подонок, значит, мы его должны исправить. Я так поражалась этому, и я сейчас прихожу к тому, что он абсолютно прав. Если он оказался рядом с нами, значит, мы должны ему помочь. Или для себя что-то решить, на какой-то вопрос ответить. Как вы с Бабушкиным познакомились? Я сейчас не помню, но всегда вот эти походы, это самое, наверное, что запоминается, потому что там такое время спрессовано. В короткий период масса судеб человеческих и горя, все такое вот прям вот настоящее, непоказное. Ты открываешь дверь, и там люди, и они обычно бросаются, что-то рассказывают, особенно когда его видели, они бросались. И я помню, как я не понимала, как он жмет руки всем тем, кого считают, вот есть же касты, вот обиженными, опущенными. Он обязательно делал это так, чтобы все видели. Обязательно вот самых-самых отверженных вот этих людей он старался обнять. Он шел в камеры, где люди с открытой формой туберкулеза, он их обнимал. Для меня еще было, конечно, очень сильным откровением то, как он работал в этих пыточных колониях в том числе. Потому что не утонуть в этом горе, не поддаться вот этим эмоциям, которые захлестывают, это тоже было очень важно. А планомерно все фиксировать и выстраивать диалог так, чтобы в какой-то момент там не произошло какого-то ЧП. У меня, например, в той же самой колонии, а мы там были с Бабушкиным и с Игорем Каляпиным. В «Черном дятле». Да, в «Черном дятле». От всего, что я там услышала, это была масса историй, они были жуткие. А я еще общалась в том числе с активистами, то есть те, кто сами пытал и насиловал. И я пыталась с ними поговорить и понять, какой мотив у них был для всего этого. И это совершенно другие диалоги были. Вот. И некоторые из них кричали: что вы нас провоцируете? Хотя я не провоцировала, я просто спросила. На вас указывают заключенные как на человека, который пытал и насиловал. Что вы на это скажете?
И вот он начинал каким-то образом себя вести. Разумеется, никто их не заставлял не отвечать ни на один наш вопрос, но вот этих диалогов было много, и вот какое-то было состояние такое тотального ужаса. И я подумала, хорошо, что был рядом со мной бабушкин и Каляпин, потому что мне казалось, что надо держаться поближе к ним, иначе вдруг они меня тут забудут, и я останусь в этой колонии, и никогда из нее не выйду, вот из этого ада. Это единственный был раз, я поддалась такой слабине. Больше этого не повторилось. Бабушкин умер очень молодым. Да. А что случилось? Он надорвался, он совершенно не следил за своим здоровьем, и это дало знать. Потому что когда мы, например, были в мордовских колониях, и в день мы могли проверить 2-3 колонии, можете представить, что такое колония, никто не ел там. Никто не пил там. А это вот ощущение, вот, когда потоки людей, потоки слез, жалоб. А у бабушкина проблемы были с поджелудочной железой. Я не представляю, как можно было голодать вот в таком состоянии. Но он это делал, и я была этому свидетель. И там максимально, что, например, удавалось, если там потом в кабинете начальника, где мы записывали свои там рекомендации, там чая ему налили, он чай мог там с печенюшкой съесть. И вот на этом он держался. Разумеется, его поджелудочная железа разрушилась полностью, но он до последнего, он даже когда, получается, фактически в день смерти, он ехал для того, чтобы решить чьи-то проблемы. Плюс он работал ночью, он мог в любое время дня позвонить, и для него это казалось нормальным. Я думала, вот как так, как вот он не стесняется позвонить директору ФСИН в 3 часа ночи, как вот он не стесняется прокурору Москвы позвонить в 12 ночи. Он не стеснялся, потому что сейчас ночью кого-то задержали, каких-то людей, или кого-то пытают ночью, как можно ждать утра? Потому что те люди, которые на должностях, они должны отвечать на звонки и днем, и ночью, они должны реагировать, они ровно поэтому и стоят на этих постах. Поэтому Бабушкин заставлял их об этом думать, заставлял их работать, и как раз избавляться от вот тех самых каких-то замашек, которые могли быть сформированы, и в том числе связаны были с профессиональной деформацией. Скучаете вы без него? Скучаю, но я его чувствую. У меня такое ощущение, что он как-то разлился в пространстве. Вот. Очень хочу, чтобы когда-нибудь появился памятник ему, потому что очень скромная могила у него. Я надеюсь, когда-нибудь назовут, может быть, появится институт правозащиты, он будет назван именем Бабушкина, и будет фигура, может быть, напротив Лубянки, вместо памятника Дзержинского появится Бабушкин, который все время верил в любого человека, самого последнего подлеца. Он в каждом видел свет Божий, потому что сам был Божьим человеком. Я помню, как мы с ним пошли проверять матросскую тишину, и проверяли мы ее очень долго. Честно скажу, у меня начинали путаться все истории, заключенные становились как будто бы на одно лицо. Я наблюдала за Бабушкиным, а вот он не уставал. И когда мы, наконец, закончили проверять матросскую тишину, было уже часов 11 вечера, я тогда жила в Королеве, Подмосковье, и тогда не было никаких Уберов, Яндекс.Такси, электричка исключительно можно было добраться. И мы вышли, я поняла, что мне теперь нереально успеть на последнюю электричку, непонятно вообще, как мы будем добираться даже до метро, и, скорее всего, мы опоздаем на последний поезд метро. И тут еще начался дождь. И все это, вот, в общем, все вместе произвело на меня какое-то ощущение такое, вот какой-то безысходности, и вот как так и зачем? И тут Андрей Владимирович, мы шли без зонтов, естественно, он начал петь песни. Это были совершенно простые песни, и я ему стала подпевать. И я сразу поняла, что все тревоги, мои беспокойства, насколько они суетны, насколько они мелкие. Но это не взрослое поведение. Может быть, но я даже сейчас не вспомню, как я добралась до дома. Естественно, мы шли пешком, но что дальше было, я не помню. Как-то Бог все уладил. Было важно в этом моменте то, что мы были там, то, что мы помогли какому-то количеству людей. И тогда я еще убедилась в уникальной особенности тюрьмы, как можно вот в мгновение все менять. Ты идешь по камерам, и что происходит? Вот когда мы ходили, особенно с Бабушкиным, он пользовался непререкаемым авторитетом у всех сотрудников. Открываешь камеру, человек говорит, нет матраса. Тут же приносят матрас. То есть это занимает 5-10 минут, пока мы разговариваем с остальными. Почему они не могут дать ему матрас до вашего прихода? Хороший вопрос. Но вот не успевают, во-первых, даже когда заключенные что-то просят и пишут даже об этом заявление, пока это все обработают. Нехватка сотрудников – одна из главных причин. И она до сих пор сохраняется. Это проблема большая. Люди не идут в тюрьму. И потому, мне кажется, у нас много бед как раз с этим связанных. И вот идешь дальше, выясняется, что у кого-то болит зуб, и ничего с этим не делали уже в течение месяца. Тут же приходит медик, который берет этого человека с зубом и ведет его. Каким-то образом... Остановимся. Алексей Навальный говорит о том, что ему не разрешили
пригласить своего специалиста платного для гигиенической чистки зубов. И он говорит о том, что стоматологи сейчас в тюрьме это какие-то люди с пакетами для сбора слюны и железными крючками. Когда вы говорите, что приходит стоматолог и берет кого-то лечить зуб, как это будет выглядеть в финале? Как лечение зуба, которое можем позволить себе здесь мы на воле, или как лечение зуба металлическими крючками? Мы должны сразу себе сказать, что нет никакого стандарта. Каждый СИЗО отличается от другого тем, что у него может быть какой-то специалист медицинский, а может и не быть. Я была в некоторых колониях, где, например, медчасть была вообще не укомплектована. То есть из всех врачей-специалистов был только фельдшер. Не было даже начальника медицинской части. О чем мы говорим? То есть там, естественно, ни стоматолога, ни терапевта, вообще никого нет. Но были колонии, куда приходишь, и там отличный стоматолог, который когда-то работал на свободе, и вот он пришел в тюрьму там, по каким-то своим соображениям. Он хорошо работает. Осужденные говорят, что вот им вылечили зубы. И это нормально. То есть сказать, что везде одинаково, было бы неправильно. Если мы берем ту же «Матросскую тишину», там в разные периоды были хорошие стоматологи, потом были отвратительные, потом не было вообще. Поэтому все зависит от времени, от учреждения, ну и от каких-то конкретных обстоятельств. Но в любом случае, вот когда, в чем хороша была как раз эта миссия правозащитная, потому что когда ты приходишь, и с тобой идут сотрудники, и часто сопровождает начальник в СИЗО, который не заглядывал до этого в эту камеру, и он, может быть, впервые заглядывает за долгое время в эту камеру и слышит то, о чем говорят ему заключенные. И тут целый ворох проблем. У кого-то пропали письма, кто-то говорит, что вот ему нагрубил сотрудник, кто-то говорит, что вообще что-то с ним произошло такое запредельное, там, применение физической силы, которое почему-то не было задокументировано. И вот все это начальник, потому что он с нами, он сразу же решает. И тут же появляется медик, откуда ни возьмись. Его могут, причем из дома даже позвать, если это вечерняя проверка, ну, для того, чтобы решить какую-то проблему, чтобы он что-то пояснил. А проблем чаще всего как раз много по медицине было. Ну и помимо этого всяких бытовых. Тазика нет, там, не знаю, лампочка не горит, сидят, камера вся в потемках. Они не ходят в туалет, потому что унитаз сломался, крысы завелись, вообще все что угодно. Это вот целый город, и иногда одна камера отличается от другой, которая по соседству просто вот кардинально. То есть в одной камере может быть все нормально, а в другой не работает ничего. И вот эти вот наши визиты, они тут же позволяют что-то чинить, что возможно. Позволяют или позволяли? Ведь с декабря 2021 года вы больше не член УНК. Я думаю, что всегда мир находит способы, как помочь людям. Я, например, с таким удивлением и с радостью узнала и познакомилась с членами УНК Приморского края, потрясающие женщины, которые, когда в колонии насильно обрили женщинам волосы, причем выбрали тех женщин, у которых были косы прямо до пят, которые их растили с детства, никогда не стригли. И вот начальница колонии под предлогом того, что педикулез, дала распоряжение, их силам обрили на лысо. И вот эти женщины, члены УНК, которые вот из нового набора пришли, и они бились за этих заключенных, они все задокументировали. Ну а что, они бились, им же волосы обратно не приклеили? Не приклеили. То есть это уже унижение пережитое? Но они были с ними. Иногда нельзя помочь, но можно побыть с этими людьми, и они не отказались от того, что с самого начала заявили, они писали обращения везде, и вот как раз их устами я в том числе рассказала эту историю, потому что похоже на то, что начальница колонии, может быть, у нее произошла какая-то профессиональная деградация, а может быть, у нее и не в порядке с психикой. В какой-то момент решила, что колония – это ее поместье, сама она барыня, а все заключенные женщины – это вот ее такие крепостные. Она кого хочет милует, кого хочет наказывает разными способами. И мне казалось, что вот все ровно так, потому что я потом пообщалась еще с женщинами, которые уже освободились из этой колонии, их рассказы совпадают. Так вот, вот эти женщины помогли, и прокурор, кстати, тут тоже вступился, поэтому еще не исключено, что начальницу колонии все-таки ждет возбуждение уголовного дела, и, может быть, она понесет наказание. Но подождите, Да. Вы были членом УНК. Да. Вас из этого УНК убрали в декабре 2021 года. У меня кончился максимальный срок. На следующий срок вы не могли бы пойти? Не могла, да. Вы остаетесь в Общественном совете при президенте России по гражданским правам? Да. Дает ли это право вам посещать тюрьмы? Нет, закон очерчивает круг лиц, которые могут свободно посещать. Я могу только по запросам.
В этом году меня пустили в несколько женских колоний. К сожалению, не во все, которые я просила. Меня кто-то там планомерно из ФСИН вычеркивает, особенно когда речь идет о каких-то очень проблемных колониях. Но я не теряю надежды, я опять пишу запросы. И, в общем, очень рассчитываю на то, что я еще посещу колонии, потому что женская и преступность меня очень сильно волнует. И ничего нет лучше, чем когда придешь сам. Потому что, понятно, каждая колония может предоставить статистику и сказать, сколько вот у них женщин за такое преступление, а сколько за такое, у скольких женщин были дети, там, сколько женщин болеет и так далее. Но это никогда, во-первых, не опишет реальную ситуацию, и, во-вторых, это в целом проблемы не осветит, потому что нужно говорить, нужно общаться. Ну, вот в качестве примера приведу. В колонии, по-моему, это была Ивановская область, в женской, мы проходили, и тут в какой-то момент девушка заплакала и попросила с нами поговорить. Подошла, мы стали с ней разговаривать. Она плакала по поводу ребенка, которого у нее отняли. И этого ребенка, пока она находится в колонии, уже кто-то смог усыновить. Она очень рассчитывала этого ребенка увидеть. И мы начинаем с ней разговаривать. Я спросила, а почему... Когда вас только задержали, почему мама не взяла этого ребенка? Она говорит, вы знаете, а мама только освободилась в этом году. Я говорю, а почему папа? А папа сидит. И она родила, кстати, этого ребенка сама, будучи в СИЗО, то есть тоже в тюрьме. 3 поколения связаны с тюрьмой. И как разорвать этот порочный круг? Как вернуть ей ребенка? Как вернуть вообще в целом ту нормальность, если она вообще существует в отношениях? Сделать так, чтобы семья не связывала все свое будущее и прошлое только с тюрьмой. Это нужно только услышать, увидеть этих женщин, с ними поговорить. На протяжении 9 лет я сюда ходила, вот, по сути, как на работу. Я вам скажу, что на самом деле это не простой изолятор. Это один из самых сложнейших на сегодняшний день и на ту пору в Москве. Есть ряд объективных причин этому. Во-первых, он самый большой. Здесь вмещается порядка 2000 человек. А в разные периоды было до 2500 человек. Но один из самых старых. Нет, он не самый старый. Самый старый у нас Бутырка. Вот это, понятно. Конечно, тюремный замок, который видел все. Этот относительно молодой, то есть он построен в середине прошлого века, и он состоит из 2 изоляторов. То есть внутри этого СИЗО, как в «Матрешке», есть еще маленький изолятор федерального подчинения, так называемый Кремлевский Централ. Он располагается на верхних этажах, то есть нужно сначала подняться по административному корпусу на 5-й этаж, а потом уже там вниз, если спуститься, будут камеры. И там все очень тихо, скромно кажется, потому что он маленький такой, знаете, домашний изолятор. Он всего лишь рассчитан на 120 человек. Но я не припомню, чтобы там сидели вот те самые 120. Обычно это 50-60 человек. То есть это для привилегированных заключенных? Да, это VIP-изолятор. Он изначально и строился в 1985 году как изолятор для фигурантов так называемого хлопкового дела. И вот тех фигурантов не понимали, куда расселить. Почему? Потому что все они были высокопоставленные, все они были в ранге министров и так далее. И нужно было соблюсти, во-первых, полную изоляцию для таких людей, а с другой стороны, чтобы условия были человеческие. Так вот, не нашлось такого изолятора, который бы вот этим 2 принципам соответствовал. И пришлось построить вот тот самый изолятор, который сейчас существует и носит название Кремлевского Централа. Он федерального подчинения. И сидельцы, которые тут находятся, тоже всегда были необычные. И здесь можно встретить, открыв камеру, вот совершенно неожиданных. Улюкаев здесь сидел? Здесь он сидел, да. Здесь мы как раз пришли к нему в первую ночь, которую он провел в изоляторе. Здесь сидел Ходорковский, здесь сидел Полонский, здесь сидел губернатор Хорошавин, губернатор Сахалинской области. На самом деле, вот все, наверное, персоны, которые были когда-то под стражей, они находились здесь. А здесь же был в далекие времена Япончик. В этом изоляторе, конечно, совершенно другая атмосфера. Она вот отличается от той, что есть в целом в «Матросской тишине», просто как небо земля. Это 2 разных города. Там все камеры одинаковые. Там нет ни одной камеры, которая бы чем-то была лучше или хуже. Они все нормальные. Там есть телевизор, да, холодильник. Везде. Причем это хорошие телевизоры, хорошие холодильники. Это действительно нормальные условия. И если бы все изоляторы были такими, нам не пришлось бы говорить про то, что система, в которую помещают людей, невиновных еще людей, что она совершенно бесчеловечная. Потому что условия в других изоляторах это совершенно нечто вот такое, на мой взгляд. Да. И если мы берем «Матросскую тишину», вот смотрите, здесь мы видим окна, это в основном больница. Здесь есть еще больница на территории. Единственная больница тюремная в Москве. Другой такой нет. То
То есть всех То есть заключенных... если человек заболеет в Лефортово, в Печатниках, в Воднике, то его привезут сюда? Его привезут сюда, а уже отсюда, если вдруг они поймут, что не могут ему оказать помощь квалифицированную, его должны, по идее, конвоировать в гражданскую больницу. Это очень долгий процесс, очень трудный, потому что конвоя не хватает, людей не хватает. Последние годы следствие еще вмешивается. И я сама видела документы от следователей, которые говорят, что считаю нецелесообразным вывоз такого-то заключенного в гражданскую больницу. При том, что, напомню, следователи, я не видела, по крайней мере, ни одного, который имел бы медицинское образование. Это, конечно, незаконно абсолютно, это один из способов давления на заключенных. Так вот, больница единственная тюремная. Я знаю, мне кажется, каждую палату там, потому что там огромное количество было больных людей. Самые чудовищные – это онкологически больные. Но здесь есть еще ПИД – это те пациенты, которые вообще лежачие. Кажется очень странным, как человек может быть под стражей, когда у него не работают руки-ноги. Но такие люди есть. Я не могу сказать вот прямо на этот момент, но вот еще 1,5 года назад мы встречали таких пациентов. Было совершенно непонятно, зачем их держать, потому что такой человек точно не может сбежать. Но каждый раз, когда суд продлял ему меру пресечения, формулировка была, что может скрыться от следствия. Как может скрыться от следствия тот, кто не управляет ни руками, ни ногами своими? Почему вы решили все-таки остаться в тюрьме? Ну, на самом деле, мне кажется, я ничего не решала. Это было решено где-то еще, наверное, до моего рождения, потому что был зов, который я услышала. Я не путаю зов с зудом в данном случае, потому что зуды тоже разные бывают. То есть это мистика? Это мистика, да. Мне тоже не нравилась тюрьма, потому что там плохо пахнет, потому что мне казалось, там сидят не самые лучшие люди. Мне казалось, что, собственно, это вообще не то самое место, где стоит проводить все время. И у меня даже был такой период, когда я пыталась писать материалы, там, касающиеся кино, театра, но не задалось. И так получилось, что судьба меня все время сталкивала с людьми, которые показывали, что может стать моим. И я испытывала совершенно невероятные какие-то ощущения. Наверное, это можно было назвать с прозрением. И такие истории происходили, в частности, в той же «Матросской тишине». Но вы не заметили, что и из ОНК, и из Президентского совета по правам человека довольно планомерно исчезают люди, которые выступают против или чей голос хотя бы чуть-чуть возвышается над голосами остальных? Ну, очень сильно изменились ОНК, конечно, очень сильно все изменилось, но я считаю, что в любом случае всегда останутся те, либо же даже те, кто не проявлял какой-то очень сильно правозащитной позиции. Если человек начинает работать, он ее проявляет. И еще я считаю в этом смысле очень позитивным, конечно, институт присяжных, потому что человек, попадая туда, может сам меняться. Я видела людей, которые сначала ходили по тюрьмам, ну, не знаю, из каких соображений, может быть, просто надо. Их попросили занять места. Но вот им приходилось там час ходить, 2-3, потом на следующий день, еще день. Они что-то фиксировали. Потом эти люди, которые обращались, которые смотрели в глаза и просили, рассказывали свои истории, когда у них там что-то совершенно такое, кажется, запредельное, и надеялись. И человек приходил домой, и он не мог заснуть. Ему приходилось писать какой-то запрос, или сделать звонок, или что-то еще, или принести чего-то, чего этому человеку крайне нужно, не знаю, трусы, например, он остался без трусов, или там еще каким-то образом заступиться. То есть, когда человека просят о чем-то, когда он видит вот это море горя, у него два варианта. Либо утонуть в этом море горя, либо начать трансформироваться и в этом смысле начинать служить людям. Сколько человек присутствует в наблюдательном совете по правам человека при президенте России, в общественном совете? Это не совсем общественный совет. Есть общественный совет ФСИН, кстати. Вообще, из которого вас тоже исключили? Вот из него, да, меня исключили, но там тоже была ротация. То есть, собственно, тут уж там нет никаких... Слушайте, а вы хотите просто спокойно жить или вы ищете им оправдание? Ну, я просто принимаю все как есть. Ну, вот так, сейчас так. Хорошо, сколько людей в президентском совете по гражданским правам? Насколько я помню, больше 40 человек. Сколько из них написали письмо, так же, как и вы, на имя Бастрыкина по поводу избиения заключенного Журавеля? Не знаю, я их не спрашивала. Мне кажется, каждый руководствуется исключительно своей совестью. Почему я сразу откликнулась? Потому что это СИЗО. И все, что происходит, это место лишения человека свободы, принудительного содержания. То есть непосредственно то, чем я занималась. Поэтому был логичен сразу вопрос ко мне, когда стали люди звонить, писать мне. Большое количество людей просто писало и спрашивало, как это, что это. Вообще, на самом деле, ситуация, помимо всего прочего, с точки зрения каких-то гражданских прав и свобод, дикая.
Человек находится в СИЗО, его избивает сын главы региона, это фиксируется на камеру, и это всеми поощряется. В конечном итоге он получает награды от главы региона, которые являются, по сути, государственными же наградами. Во-первых, что значит всеми поощряется? Вы посмотрите, какое количество людей по этому поводу высказалось. Кто-то в соцсетях, кто-то писал обращения. На что это повлияло? В любом случае, они высказались. Вы считаете, достаточно? Что значит достаточно? Конечно, хочется, чтобы парня вывезли, потому что он на сегодняшний день находится в том месте, где по отношению к нему, по сути, было совершено преступление. Можно называть по-разному то, что произошло, я бы это отнесла к пыткам. И человека нужно обязательно вывозить из того учреждения, где он подвергался физическому и в том числе даже психологическому воздействию. Поэтому самое важное, чего нужно было бы добиться, это как раз того, чтобы его этапировали как можно скорее в СИЗО любого другого региона. Я, когда обращалась с письмом, в частности, к директору ФСИН, я просила именно об этом. Это исключительно в компетенции ФСИН. Но, понимаете, история с Никитой Журавлем, она не единственная. У нас были истории, когда мы с тем же Бабушкиным проверяли регионы, и были в пыточных, и люди нам в колониях, в жутких колониях рассказывали про то, что конкретные сотрудники, называли имена, их пытали. Мы просили после этого сразу же людей вывести в другой регион, обращались, их так и не вывезли. Их вывезли в другое учреждение ненадолго, а спустя какое-то время вернули обратно. Это, наверное, было самое ужасное для меня, потому что ведь некоторые из этих людей рассказывали, по сути, как будто бы под наши гарантии. Им казалось, что если приехали люди из Москвы, из президентского совета, если сейчас они расскажут всю правду, то с ними все будет благополучно, и дело будет расследоваться. Ничего из этого не произошло. Я могу, например, сказать про мою самую большую боль. Это кировская колония «Черный дятел». Я считаю ее одной из самых страшных колоний. И то, что я, например, в этой колонии испытала, больше нигде не повторилось, слава богу. У меня было полное ощущение, что я нахожусь в каком-то аду. Люди, которые рассказывали то, что с ними там происходило, как их заставляли есть фекалии, как их заставляли целовать ноги сотрудникам. Я помню, например, дедушку, он был слепой. И мы знали, что с ним не все в порядке. И Андрей Владимирович подошел к нему, стал говорить, что он Бабушкин, он пришел, мы представились ему, а он не видел. Он говорит: вы точно, это только вы тут, сотрудники нас не слышат? Мы говорим: а сотрудники стояли недалеко. Он говорит: можно, чтобы они не слышали? Мы попросили их отойти подальше, и этот слепой дедушка стал плакать, и это просто нужно было видеть, как это все происходило, и рассказывать. И он взахлеб нам поведал про то, как его заставляют представляться женщиной, целовать ноги, подошвы целовать, как его заставляют, всякие там слова непристойные говорить, как его бьют. Все это он рассказывал, и он говорит: пожалуйста, заберите меня, они теперь меня вообще убьют. И эта сцена с этим слепым дедушкой, она, мне, конечно, произвела мне сильнейшее впечатление. Что произошло дальше? Я не знаю, как сложилась его судьба, но таких, которые рассказывали в этой колонии пыток, было много. Их рассказы напоминали друг друга, они называли одних и тех же людей. Во многих рассказах фигурировал начальник этой колонии. Мы потом попросили их все это рассказать Следственному комитету в надежде, что будут возбуждены уголовные дела прокуратуре. Некоторые это сделали, не побоялись. А дальше события разворачивались совершенно, на мой взгляд, жутким образом, потому что, я, например, читала отказ следователя от возбуждения уголовных дел по факту этих пыток. Женщина-следователь пишет: такой-то, такой-то заявил, что в такой-то день его пытали эти активисты, это осужденные, и такие-то сотрудники, они наблюдали. Дальше она пишет: опросила этих и этих, они сказали: нет, мы его не пытали. Оснований не доверять их словам не вижу. В возбуждении уголовного дела отказываю, а возбуждаю уголовное дело по факту клеветы в отношении этого человека, который об этом рассказал. И некоторые из них даже получили потом сроки за клевету. Получается, что вы их даже подвели? Получается, да. Тем более, что почти всех их вернули ровно в ту колонию. Может быть, если бы я знала, что это так закончится, что эта такая система круговой поруки будет, я бы, может быть, когда они в том числе начали рассказывать, сказала бы им: не говорите больше ничего. Вдруг
мы вам ничем помочь не сможем. Но я бы, наверное, так, во-первых, не сказала, а во-вторых, в том-то моменте мы же верили, мы надеялись, что будет наказание для всех тех садистов, которые так поступали. Это, во-первых. Во-вторых, на сегодняшний день начальник этой колонии уволился. Сам? Вот вроде как сам, его зовут Бибик. Помню, как он сидел напротив меня и усмехался, и говорил: вот вы приехали, вы журналист, вы сейчас что-нибудь плохое напишете. И у него совершенно, как мне казалось, был нездоровый взгляд, нездоровая какая-то речь. И те люди, которые прошли через эту колонию, рассказывали о таких его привычках и наклонностях, которые дают основания полагать, что он психически нездоров. Именно об этом я говорила, когда писала отчет свой и просила руководство ФСИН провести его проверку, в том числе именно психиатрическую, такую экспертизу комплексную сделать, чтобы понять, всяко бывает. Люди же сходят с ума. Это нужно выявлять, и нужно как можно скорее избавлять от такого человека психически нездорового и заключенных, и сотрудников. А для сотрудников это не менее страшно, чем для тех, кто находится за решеткой. Потому что вот представьте, начальник, который пытается выдать за норму то, что нормой не является, который показывает, что там бить нормально, там, не знаю, унижать нормально. Но, возможно, такие начальники являются нормой для системы? Я не думаю, что это вообще может в целом являться нормой. Но я слышала о том, что ваши проблемы с ФСИН начались именно после истории с «Черным дятлом». Мне сложно сказать. В любом случае, мы тогда объехали несколько колоний. Худшего впечатления, чем «Черный дятел», на меня, честно говоря, ничего не произвело. И так еще случилось, что после того, как мы уже вернулись, ровно в день защиты прав человека в этой колонии якобы покончил с собой молодой парень. Это был компьютерщик, очень симпатичный. И по-моему, он попал за наркотики. То есть это точно был не убийца, не серийный маньяк, ничего такого нет. И вот этот парень почему-то неожиданно умирает уже после нашего визита и ровно в день защиты прав человека. Мне показалось, что это в целом как какой-то вызов всей системе. Что-то вот такое произошло. И, честно говоря, я все равно очень надеюсь, что виновные понесут наказание. А каким образом? Смотрите, мне кажется, что вы в конечном итоге имеете дело со следствием. Да. Со следствием в прямом смысле этого слова, а не в уголовном. А с причиной вы не можете иметь дело, потому что вы не можете повлиять на механизм назначения сотрудников, на механизм принятия решений и вообще на механизм попадания людей в российскую тюрьму и то, как она функционирует. Когда больше нет мемориала, Московской Хельсинской группы, больше нет никаких даже формальных сообществ правозащитников, которые прежде пощипывали систему, и она как-то была в тонусе. Сейчас больше никого нет, и она может делать все, что хочет. Я всегда считаю, что можно все менять. Что? Да, вот даже просто мы разговариваем с вами, мы ведь меняем. Нет. Я считаю, что меняем. Вот смотрите, вдруг какое-то количество сотрудников послушает это и поймет, что каждый раз, когда вот он подумает сделать какую-то подлость по отношению к заключенному, вдруг он поставит себя на место этого человека. То есть вы правда думаете, что между премией и чистой совестью выберет сотрудник? Да, может. Такое может случиться. И опыт сотрудника, он может быть не менее тяжел, чем опыт заключенного. Кто вам сказал, что сотрудникам может быть легче? Мы ведь понимаем, что эти люди, которые работают за очень маленькую зарплату, и часто они туда попадают не по зову сердца. Знаете, я как-то однажды видела в шведском метро, была реклама, где набирали сотрудников в тюрьму. И там было так все пафосно и красиво было сказано: если вы хотите менять судьбы людей, если вы хотите их там поддерживать, возвращать в общество полноправного гражданина, приходите к нам на работу. И зарплата там какая-то прям очень хорошая. При расчете на наши деньги порядка 400 тысяч рублей. Не знаю, где платят сейчас 400 тысяч рублей, но, может быть, в госкорпорациях наверняка там и больше. И вот, то есть, это профессия престижная. И я потом даже попросила, чтобы меня пустили. Я всегда вообще, где только есть возможность, прошу, чтобы мне показали тюрьму. Если такое случается, я очень всегда бываю рада, потому что очень важно понимать. И, кстати, был период, когда начальников наших СИЗО и колоний возили за рубеж и показывали. Я помню, начальник Бутырки, Телятников, всегда с вдохновением рассказывал, как вот он бывал там то в шведской тюрьме, то в германской. Он сравнивал потом, что у них, что там у нас. Повлияло ли это как-то на быт заключенных в Бутырках? Сложно сказать. На него точно повлияло. Мы же понимаем, за границу съездил. Да.
Да, ну, он как-то старался придерживаться, демонстрировал, по крайней мере, старался придерживаться таких гуманистических взглядов. Но, конечно, иногда начальник СИЗО не бывает хозяином этого изолятора, а бывают там в разное время хозяевами другие люди. Возможно ли эти изменения снизу? Возможно ли изменить тюрьму, не меняя страну? Конечно, я уверена в этом, потому что каждая тюрьма меняется, вот, начиная с самой собой, вот, изнутри. Потому что я была в разных тюрьмах и в разных регионах, и могу сказать, что даже в пределах одного региона каждая тюрьма отличается от другой, как будто два разных города. Ну как такое может быть? Один уголовный кодекс, одни правила внутреннего распорядка, вот совершенно одинаковые, где все прописано. Но вот это СИЗО работает так, и тут все вот так, а в другом СИЗО все по-другому. В одном СИЗО люди говорят, что тут можно сидеть. Конечно, они с этим не согласны, это ужасно, потому что изоляция, оторваны от дома, от детей. Но можно сидеть. А в другом СИЗО они говорят, что это невозможно, что каждый день, который там они проводят, что это день убивания в них всего человеческого, и веры в том числе. Как так? Сотрудники влияют, начальник, конечно же, начальник, он задает, вообще, мне кажется, такой тон, атмосферу всю. И ведь каждый изолятор, он, по сути, обслуживает какой-то орган следствия. Ну, потому что чаще всего везут, например, если арестовывает один суд, то везут в Бутырку. А если арестовывает другой суд, то это по причине того, что туда обратился один следственный орган, и там везут их по району, как это часто бывает, например, в Матросскую тишину. Так вот, от того, как следствие себя ведет и насколько оно считает возможным вмешиваться в деятельность тюрьмы, зависит атмосфера. Некоторые начальники СИЗО говорят следователям и всяким прочим ходокам, что вот, собственно, нет, это их вотчина, они ничего не будут делать по просьбе следователя. Другие же делают все, о чем следователь попросит. Ну, а что он может сделать? Ну, например, он приходит к заключенному и говорит: вот ты сейчас не раскаиваешься, ты не хочешь признавать вину, ты не хочешь вот про этого товарища ничего говорить. Смотри, вот я знаю, у тебя сейчас камера на 4 человека, а будет у тебя к вечеру камера на 50 человек, и она будет там в туберкулезном корпусе. А еще неизвестно, что с тобой там сделают. Будут в этой камере обязательно уголовники. И тот его слушает, и как бы ему кажется, что это невозможно, ну, потому что не подчиняются наши изоляторы, и даже колонии не подчиняются следствию. Это отдельная совершенно епархия. Но наступает вечер, приходит сотрудник и говорит: собирай вещи, тебя переводим. Его переводят действительно в большую камеру. И действительно начинает сбываться все то, что сказал следователь. СИЗО номер 4, «Медведь» так называемый, Москва. В этом изоляторе содержится огромное количество бывших сотрудников правоохранительных органов. Этот СИЗО как раз уникален тем, что там БС. Их кратко так называют, бывшие сотрудники. Их очень много там. И в разные периоды там бывало до 10-15 генералов даже. То есть одномоментно они там сидят. Они разбросаны по камерам, содержатся они все обычно вместе тоже с бывшими сотрудниками. Нельзя тех, кто был в органах, сажать с уголовниками. Это запрещено законом. Но их там очень много. И бывало, что их количество доходило там, до четверти от всех заключенных этого изолятора. И вот помещают туда генерала вооруженных сил. И просит следствие, которое очень хочет чего-то от этого генерала. Ну, вообще, чтобы арестовать генерала, вы же понимаете, на каком уровне это все принималось. И очень хочется следствию получить от него какие-то признания. И следствие давит на начальника СИЗО и, может быть, на оперативников. И генерала помещают в камеру к уголовникам. То есть, собственно, вот такая встреча, она не должна была произойти, но она происходит. Уголовники, видя генерала и понимая, что, в принципе, ты мужик нормальный, и вообще им не хочется выполнять как бы ничьи там поручения, как они говорят, мы не работаем ни на кого. Уголовники, которые оказались людьми порядочными, как удивительно, они генерала не хотят прессовать. Им на это говорят, что не будете генерала прессовать, будут у вас проблемы. Уголовники не знают, что делать. Они на волю передают сообщение, что вот в такой-то камере есть генерал, он тут с криминалитетом, вот, и у него будут большие проблемы, пусть кто-нибудь придет, спасет генерала. Информация доходит до правозащитника. Я помню, пришла, камера полутемная, действительно все люди там с богатым криминальным прошлым, там, это все, в общем, надо было видеть. И этот генерал, там вон в углу. И, в общем, видно, что обстановка такая нездоровая. Мы генерала попросили
выйти. Он, правда, заплакал сразу. Вот. Но мы его успокоили, и генерала перевели в нормальную камеру. Но я помню, как был счастлив начальник, что мы пришли, и что мы увидели этого генерала, и мы попросили его перевести. Потому что тем самым образом он оправдается перед следствием, что он не держит больше генерала с уголовниками, потому что мало ли что действительно случилось бы с этим генералом. Но вот вдруг бы он не выдержал вообще в целом этой атмосферы. А так получилось, что вот пришли люди с воли и, в общем, разъединили криминалитет от людей, которые к нему отношения не имеют. Как, по-вашему, получилось так, что в России, стране, в которой бытует поговорка «кто не был, тот будет, кто был, не забудет», то есть каждый человек теоретически представляет себя в тюрьме, тюрьма является тем местом, в котором человеческое достоинство вообще ничего не значит? Потому что тюрьма, мы в данном случае говорим про СИЗО, по-прежнему исполняет главную функцию. Эта функция не изоляция. Это функция поставить человека в такие условия, когда бы он согласился оговорить себя, может быть, либо же просто дать какие-то показания, которые нужны следствию, либо признаться, если он действительно виновен. СИЗО используется следствием как инструмент для того, чтобы расследовать дела. Хотя изначально предполагалось, что у нас и система ФСИН независима, и человека, когда сюда помещают, только в крайнем случае это происходит, потому что он действительно может сбежать, и тогда справедливость не восторжествует. Либо же он может надавить, например, на участников процесса, кому-то угрожать или там испортить, сжечь, что-нибудь сделать с доказательствами по делу. Но от этой функции, которая, как я сказала, была первоначально, ушли практически сразу. Поэтому, когда человека сюда помещают, он прекрасно понимает, что дальнейшая его жизнь зависит от следователя. Следователь может выступить с ходатайством об изменении меры пресечения. Более того, он может даже сам отпустить человека под подписку. То есть для этого даже суд не нужен. Суд меняет меру пресечения, например, из СИЗО на домашний арест. А добрый следователь проявить вот такое великодушие и отпустить человека под подписку. Оказавшись в условиях, которые неприемлемы для человека, особенно если он болен, особенно если у него есть какие-то жизненные трудности, он, конечно же, начинает вести себя по-другому, за редким исключением. И он готов сделать все, что угодно, только бы поскорее отсюда выбраться. Было очень удивительно слышать от людей, когда они рассказывали, что вот при первом допросе они следователю честно признавались, даже не признавались, а делились с следователем ситуацией, которая у них жизненно тяжелая. Например, что дома 2 собаки, которых некому кормить, или что мама больна раком, она умирает, и у нее последние дни, и надо кому-то ее лечить. Или что сам болеет, сахарный диабет, и инсулин только определенный помогает, другой не помогает. И человек мне потом рассказывал, уже будучи в камере, что он рассчитывал, что это смягчит следователя, и он не будет просить суд о том, чтобы того поместили под стражу. Но у следователя загорались глаза. Он говорил: о, как здорово, как будто он про себя говорил. Теперь я знаю, на что можно давить. Да, потому что в какой-то момент они становятся исключительно, как машины, и у них есть только цель. А цель, которая перед ними стоит, расследовать дело. Как можно эффективнее, скорее довести его до суда. Расследовать или наказать? Или получить, как они называют это, палкой? Но им нужно довести дело до суда. Вот это для них очень важно, тогда считается, что они эффективно поработали. Поэтому ради этой цели они в себе как будто обрубают чувства. Было много историй, в том числе связанных с этим изолятором, когда здесь оказывались сами следователи. Например, если мы берем Кремлевский Централ. Здесь оказался следователь Следственного комитета Центрального аппарата. И я его вспомнила уже потом, по фамилии вспомнила. Мы когда пришли, выяснилось, что у него действительно тяжелая болезнь, очень тяжелая, связанная с костями, которые разрушаются. И эта болезнь входит в перечень заболеваний, которые препятствуют содержанию в СИЗО. Но есть процедура, она долгая, надо, чтобы комиссия медицинская подтвердила, надо, чтобы вообще из СИЗО отправили его на эту комиссию. И он объясняет, что он не должен здесь находиться, и почему-то затягивает следствие. А я вспоминаю по его фамилии, что он был одним из тех следователей, который таким же образом затягивал освобождение по болезни многим заключенным, когда сам был тогда при погонах. У меня не было никакого чувства, что видите, сами так делали. Он сам, кстати, вспомнил какие-то эпизоды. И это всегда очень важно, потому что я потом наблюдала за их судьбой. Когда они понимали, что они сделали, что это они были в свое время
частью системы, которая разрушала судьбы. И если у них приходило вот такое вот раскаяние, что ли, осознание, у них как-то все благополучно относительно заканчивалось. Ну, как это ни странно. Если же они не понимали, их как будто бы жизнь учила. И вот он прошел через все те круги ада, через которые пропускал других людей. Еще одна история. Следователь по особо важным делам Следственного комитета оказался в Лефортово. Ему крайне хотелось увидеть, вот я сейчас не помню точно, то ли жену, то ли маму, очень. А это был какой-то вопрос жизни и смерти, я уже не помню, с чем это было связано. И я говорю ему, ну попросите следователя по вашему делу, чтобы дал свидание или звонок разрешил. Он говорит, нет, не даст. И тут прозвучала такая фраза, говорит, я сам никогда никому не давал. Вот он это понял, и это вот про то, может быть, сейчас это стоило озвучить, чтобы каждый раз, каждый следователь, когда не дает звонить, не дает свидания, когда он ходатайствует о том, чтобы человека поместили под стражу, несмотря на тяжелые болезни, несмотря на тяжелую жизненную ситуацию, чтобы он понимал, что он в любой момент может оказаться ровно в такой же ситуации. Ну, вы себе как-то это объясняете? Это природная жестокость? Туда попадают люди только склонные к этой жестокости? Нет, там много нормальных людей, но они становятся, как мне кажется, заложниками системы. Система поощряет такое отношение? Система сама по себе жестокая. И было очень интересно слушать мне иногда некоторых заключенных, которые оправдывали следователи, говорили, ну, он по-другому не может, потому что иначе его накажут, иначе он сам окажется в соседней камере и так далее. И это правда. Система заточена на то, чтобы награждать, поощрять именно за раскрываемость. И посмотрите, вот все, о чем рапортуют наши руководители силовых ведомств, это как раз про раскрываемость, которая достигла каких-то фантастических цифр. Это же раскрываемость отчасти липовая. Абсолютно, абсолютно, потому что много появилось историй, ужасных историй, когда человека помещают под стражу, и он признает то, чего не совершал, только в надежде, что все закончится быстро для него. Ничего не напоминает? Ну, напоминает, знаете, есть интересный рассказ у Андрея Гривцова. Андрей Гривцов – это бывший следователь по особо важным делам Следственного комитета тоже. Видите, я все про следователей. Он сейчас адвокат, и он пишет рассказы по итогам вот своей деятельности как следователя, как адвоката. И там есть одна интересная история про женщину, которую задержали, и она стала умолять адвоката помочь ей как-то максимально признаться, чтобы получить по минимуму, и чтобы ее освободили, ну, дали условный срок, ну, что-то такое очень легкое. И тот говорит, ну, мы не можем придумать ничего, в чем вы виноваты. Я говорю, я умоляю вас, ну, сделайте так, вот как-то складно, придумайте что-то, что вот я вот хоть в чем-то. Но и они крутили, думали, как для следователя разработать какую-то фабулу преступления несуществующего, чтобы он просто успокоился и согласился, дал ей там по минимуму. И она благодарила адвоката за то, что тот ей в итоге помог получить условный срок. Ни за что. Смысл в том, что система сама себя кормит, и если не будет тех, кого осуждают, то система не сможет так же прекрасно функционировать, как она функционировала прежде. И поэтому нужно наказать, осудить, посадить как можно больше людей, и тогда деньги будут поступать. Я думаю, что это связано с некой такой ущербностью изначальной вот такой политики, что нужна раскрываемость, что награждают именно за это. А если какой-нибудь следователь скажет, что он вот поймал за руку человека, прежде чем что-то тот схватил, прежде чем тот что-то совершил, его не поймут, ему не дадут никакой ни грамоты, ни премии, ничего. Следователю, вообще правоохранительным органам выгодно, если они даже что-то заметили, что человек такой, ну, слабый, да, вот он что-то ищет на каких-то сайтах подзаработать. Например, берем, если мы наркотические статьи, 228-е. Они сами организуют вот такие странички, сами говорят, вот, давай. Была история, когда парню, у которого не было денег, они денег дали на первую закупку. Он действительно искал, я разговаривала с ним, но поговорите с ним, выясните, в чем причина, что случилось, что его на это толкнуло, какая у него была ситуация. А ситуации самые разные. И вот у меня, например, огромное количество людей по 228 статье, которые обратились ко мне, в основном это матери. Они организовали большие группы, где как раз обсуждают гигантские, фантастические сроки, которые получают те, кто сделал 1-2 закладки. В основном это студенты. Это умные все люди. И у них грандиозные сроки, например, там 10, 12, 15 лет. Такая жестокость, на самом деле, очень сложно объяснима. Хотя считается, что таким образом пытаются запугать молодежь, вообще сделать, чтобы она даже думать не могла о наркотиках. Но это не работает. Наоборот, количество тех, кто по 228 статье у нас в тюрьмах оказался, сейчас просто колоссальное. Наверное, через пару лет их будет 90%. Сейчас их уже порядка 70%. В связи с возможностью прервать свой срок и отправиться на фронт, этих заключенных стало меньше?
Нет, по 228 статье не стало, потому что новые приходят. У нас то есть это беспрерывный большинство поток. дел у нас как раз это 228 статья. Я, кстати, пыталась понять, откуда вся эта тенденция появилась. Оказывается, изначально такую практику ввели в США. Но они потом от этого отказались, когда поняли, что в какой-то момент все тюрьмы забиты вот как раз наркотическими преступниками. И мы, получается, все вот самое, что такое неправильное в этом смысле взяли и почему-то к себе решили применить. Повторюсь, это не работает. И нужно с молодежью по-другому разговаривать. И если вдруг кто-то решил там какую-то закладку сделать, и вы это выявили, вы, например, на слабон такого там где-то взяли, надо с ним говорить. Достаточно обычно вот одного такого разговора, потому что для многих само задержание такой стресс, такой ужас, что они уже точно никогда больше на это не пойдут. И сажать их сразу просто вот из-за там одного инцидента какого-то, но это, мне кажется, совершенно неправильно. В 2015 году вместе с Андреем Бабушкиным вы едва ли не стали фигурантами одного дела, когда к вам в дом и к нему в дом ворвались представители Следственного комитета, вас не было дома, и хотели вас допросить по делу о гибели Бориса Немцова. Да. Что вообще произошло? У вас дома был муж и маленький ребенок. Да, на самом деле, что произошло? Появилась информация о том, что, возможно, тех людей, которых задержали и считают их подозреваемыми, что их, возможно, пытали. Как действуют правозащитники? Если появляется информация именно о пытках, то никто не ждет. Там, не следующего дня, обычно вот сразу там, клич, перекличка, кто может. И мы пошли с Бабушкиным в Лефортово, и эти люди нам действительно сказали, что их пытали. Они нам показали следы. Тех, кого задержали по обвинению. Тех, кого задержали, да. Они нам показали следы от ожогов, сказали, что там проволока была, они рассказали, как это все было устроено. Вот уже тогда, когда они это рассказывали, нас пытались прервать, но Бабушкин сначала очень культурно, потом громко уже пытался объяснить, что они имеют право и не должны это рассказывать, что это не является тайной следствия, что если следствие пытает, это не тайна следствия, это что-то другое. И мы, собственно, все это зафиксировали, и мы об этом сказали. Я об этом рассказала, потому что считаю своим долгом. Вот, и Бабушкин меня в этом поддержал. И вот, видимо, не нужно было это рассказывать, так посчитала система. И вот произошло то, что произошло. Нам пытались вменить вмешательство в следствие. Никаких вопросов про дело мы не задавали. Наши вопросы были исключительно связаны с тем, что происходило после содержания. И до сих пор, когда речь, например, идет о пытках, и если это было совершено на стадии следствия, пытаются правозащитникам сказать, что якобы это не относится к условиям содержания в этом изоляторе, потому что это совершались, вот эти пытки были, они где-то в другом месте были, например, в машине или в лесу. Или еще где-то, или в отделе полиции. Вот. Мы настаиваем, что все, что после момента задержания происходит, все это относится к условиям содержания в широком смысле этого слова. Потому что свести работу правозащитника только до того, чтобы проверить, какие матрасы и подушки, это значит как раз нивелировать общественный контроль. Поэтому мы сделали то, что сделали. Потом система что называется, открутила, не стали они дело никакое на нас возбуждать. А страшно-то вам было в этот момент? Нет, мне не было страшно. Но я помню, кстати, один из руководителей СИЗО Лефортово, КГБшник, такой, который совершенно человек системы, он был замначальника, но по сути он руководил изолятором. Он совершенно прям как-то по-человечески сказал: я так за вас переживал. То есть, видимо, он тоже, мало ли, никто же не знает, как система закрутит. Могли все что угодно, да, могли же правильно крутануть, жесткануть, и вдруг бы мы с Бабушкиным могли бы потом за это поплатиться. И он так искренне это сказал, что он переживал. Мне было приятно это услышать. Такое случается, потому что в целом, конечно, эта система очень жесткая, и они пытаются отключить в себе все эти человеческие чувства. И я помню в том же Лефортово историю с одним из сотрудников, точно не самый плохой, а может быть даже один из лучших сотрудников, но который, когда надо было, он включал в себя такого биоробота, строго говорил и не слышал никаких аргументов. И вот с нами как раз разговаривал ученый, которого задержали по обвинению в госизмене, и он стал что-то говорить, и тот очень грубо его прервал и сказал что-то очень грубое. И этот ученый заплакал. И я говорю этому сотруднику: Николаевич, как же так можно? И я увидела, что в нем проснулся в этот момент человек. Он такой: я же ничего такого не сказал, Но в нем проснулся человек, что нельзя, есть какой-то рубеж, через который нельзя переходить, иначе там потеряешь себя. В 2015 году вы
стали понимать, что однажды это может коснуться и вас тоже? До любого. Особенно те, кто считают, что они неприкасаемы, пусть когда-нибудь допустят себе такую мысль. Почему это важно допустить? Потому что в таком случае, может быть, в них больше появится сострадание, милосердие к другим. Ева, но это же безумие жить в стране, в которой ты точно знаешь, что совершил ты преступление, не совершил ты преступление, ты можешь оказаться в тюрьме. На самом деле причин там оказаться может быть несколько, и самая главная причина все равно человека туда какие-то силы привели, и может быть для какой-то задачи. Это мы перекладываем на мистические силы то, что делают совершенно конкретные люди. Не перекладываем, мы пытаемся как будто разделить ответственность. Как будто мы говорим, что человек не виноват в том, что в его жизни произошло. И это не он ту самую реальность, по сути, сформировал. А может быть, он. Дети, которые стоят с плакатами «Нет войне», дети, я имею в виду 20-летние, и оказываются за решеткой. Почему мы лишаем их возможности, их выбора? Нет, это их ответственность, они выбрали. Мне кажется, это все равно про человека. Каждый человек формирует свою собственную реальность. И когда мы говорим, что вот этот несчастный, этот бесправный, мы тем самым как будто говорим, что вот это нас Бог любит, у нас силы есть, мы сильны, а его Бог не любит. Но он же такой же... Нет, мы просто говорим, что не какие-то злые силы, а совершенно конкретные люди вмешиваются в нашу жизнь и мешают нам проживать ее так, как мы планировали. А может быть, тот, кто нам мешает, тот нам поможет стать лучше, сильнее, чище. Не делает российская тюрьма человека сильнее и чище. Или вы со мной поспорите? Разное бывает, может сделать. Опять же, всегда хорошо это иллюстрировать. Я несколько раз рассказывала историю, но вот вам расскажу, потому что наверняка вы ее не слышали. Однажды посадили девушку 26 лет. Которая самокат сперла. Да, вот ей тюрьма дала возможность, в принципе, вот начать новую жизнь. Я не знаю. Потому что она пила до этого, и печень ее разрушалась. В тюрьме ее печень восстановилась. Да. История могла ли печень ее восстановиться другим образом? Конечно, могла. Но она же так не сделала. Ну вот случилось так, как случилось. И, может быть, если бы не тюрьма, у нее не было бы этого шанса. Я знаю одного человека, который прошел через Лефортово, и он очень благодарен ему. Почему? Человек стал очень успешным и богатым, но изначально вся его вообще жизнь строилась вокруг одной мечты. Это была одна женщина, он ее очень любил. Но когда появились деньги, появились возможности разные, как-то отношения, она стала его женой, не заладились и с детьми, и, в общем, он от них совершенно отдалился, и они собирались разводиться. И вот он оказался в Лефортово, где не было, конечно, никаких телефонов, никаких дел, никакого бизнеса, никаких друзей, ничего. Он задал себе вопрос вообще, а ради чего он жил? И что он вообще хотел. И он вспомнил, что вся его жизнь, на самом деле, вот опорой главной была эта любовь к этой женщине. И он из СИЗО Лефортово с помощью писем, там только переписка возможно, с женой наладил отношения, и они вернули себя в то состояние, которое у них было. А он освободился, и у них все прекрасно, он полностью поменял вообще жизненные приоритеты, и он благодарен Лефортово. Был другой человек, который тоже считал, что он занимается чем-то не тем, чем нужно, но слишком закрутила его жизнь, слишком. А в Лефортово, когда всего этого он лишился, он наконец стал делать то, о чем он мечтал. И он, в частности, так написал книгу, о которой мечтал. Я уж не знаю, продается она, будет ли продаваться, но он сделал вот то дело, как ему казалось, ради которого, может быть, он появился на этот свет. А у вас не профдеформация? Нет, я считаю, что для человека тюрьма может быть хорошим опытом. Человека можно в любые условия поместить. Кто сказал, что он... Но если у человека есть выбор не помещаться в эти условия, возможно, лучше не помещаться? Я согласна, конечно, лучше не проходить. Тюрьма в целом, она никого не делает лучше, и у нас нет этой системы исправления. У нас пока система наказания. То есть вы просто пытаетесь найти что-то хорошее в очень плохом? Оно есть. Я не пытаюсь найти, оно просто есть. Я знаю людей, которые живут на свободе, они на самом деле как будто в тюрьме находятся. У них столько ограничений, они себе ничего не позволяют. Абсолютно ничего. Я смотрю на человека и понимаю, что какой-нибудь заключенный, который сейчас в бутырке, он счастливее, чем вот этот вольный человек, который ходит на работу не знаю, как робот, да, там смотрит телевизор и все. И, собственно, ничего в его жизни не происходит. А те люди, которые там, они пробуждаются быстрее. Как это ни странно звучит. У них условия, вот таковы условия, что приходится. Они там лишены вот этих связей, да, которые могут отвлекать, они остаются сами с собой. И, кстати, это очень сильно проявляется. Ведь некоторые думают, что они сильные там, или смелые, что они там чего-то могут. А потом, оставшись там, вот в этих условиях, они начинают себя изучать заново. Кто я такой, а что я могу? Вот оказался, например, человек, у которого огромные связи были и влияние, он все купить мог.
тут он оказывается в камере с людьми, с которыми никогда бы не поздоровался за руку, вообще он бы не встретился, они жили в разных реальностях. Вот он успешный и богатый, и они, такой наркоман какой-то, там вообще какой-то, или там какой-нибудь, не знаю, мигрант, он приехал из Таджикистана, вообще там, и вот эти вот все люди, он ими брезговал, а он с ними живет в одной камере. И он должен с ними взаимодействовать, и у него нет выбора другого. И что происходит с таким человеком? Как он выстраивает? А надо как-то думать, еду делить, а кто будет убирать? А там же они по очереди, вот, извиняюсь, в туалет должны. А может быть, не по очереди, а может быть, он их купит. А как он это сделает? Там столько разных вариантов развития событий. И вот эта вот жизнь, которая разворачивается на небольшой площади. А если это большая площадь, а если их 30 человек, и они разные, и они сразу же видят, что он вот такой был, и они стараются как раз максимально надавить и лишить его всего того, что было ему привычно. Он полностью лишается этой власти. А сколько историй было, когда в самом жутком положении оказывались ровно те, у кого власть была. Им как раз показывали, что здесь они ничего не стоят. И именно они убирали бесконечно туалет, именно они за всеми прибирались и спали на полу. Именно эти люди. Вот. И как они это все переживали. Это ведь история про такую трансформацию. Кто-то ради того, чтобы это познать, не знаю, в монастырь уходит, кто-то в горы, чтобы себя открыть, увидеть. А кто-то, вот, так сказать, волей судьбы оказался в тюрьме. Я бы хотела, чтобы люди понимали, что тюрьма – это плохо. Но сейчас есть у нас тюрьма, вот в том варианте, в каком она есть. И надо, если уж человек там оказался, находить в себе какой-то ресурс и стараться это время максимально использовать. Война изменила каким-то образом транзиты в тюрьмах. Понятно, что тюрьмы стали неисчерпаемым совершенно ресурсом, потому что сейчас у каждого более-менее состоятельного человека есть свой ЧВК. На фронт можно попасть из тюрьмы, скостив себе срок, и многие из них не возвращаются. Что происходит в этот момент с тюрьмами? Что касается тюрем и их опустения, они пустеют планомерно в течение последних уже 20 лет. У нас, например, в 1991 году было порядка 1,5 миллиона человек. В начале 2000-го уже был 1 миллион, там совсем маленьким хвостиком. На сегодняшний день у нас общее тюремное население составляет около 450 тысяч человек. Было порядка 500 тысяч человек, 530. То есть минус 80? Ну, примерно. То есть поскольку это вот планомерно идет такое сокращение, то сказать, что тюрьмы сейчас освободились, раньше этого не было, было бы неправильно. И более того, еще до начала СВО мы в некоторые колонии приезжали, а нам рассказывают, что вот там колония, которая вот много лет работала, ее закрыли, потому что там уже некого было содержать. И ситуация была до 24 февраля такая, что закрывались колонии обычные, но открывались колонии для бывших сотрудников. То есть количество тех, кто сам когда-то был частью системы, а потом оказался перемолотым этой системой, оно увеличивалось. Но в целом, повторюсь, уменьшалось тюремное население, и особенно было приятно видеть, как женские колонии закрываются, потому что женщины в тюрьмах – это вообще что-то такое совершенно, мне кажется, просто противоестественного. А у женщин же нет строгого режима, и поэтому нет. За любые преступления ты все равно сидишь в одной и той же колонии. Да, и здесь возникает парадоксальная ситуация, юридический нонсенс. Дело в том, что когда женщина находится в СИЗО, до приговора она уже в условиях, которых не может быть, когда ее суд признает виновным. Потому что условия в СИЗО приравниваются к строгому режиму. В СИЗО человек все время находится под замком. 24 часа в сутки, кроме часовой прогулки и вывода на следственные действия, они не каждый день бывают, и, может быть, к адвокату. Все остальное время ключ запирается, замок открывается, он не может ничего себе позволить, он полностью изолирован, у него нет права позвонить, когда он захочет, у него нет права на свидание, все это только с разрешения следователя. Следователь обычно не дает на стадии, когда вот только-только идет расследование, потому что ему это невыгодно, он хочет, чтобы человек был в максимальной изоляции, и вот эти звонки и свидания он использует как такую возможность надавить. Особенно, если человеку очень-очень нужно позвонить, вот тогда следователь прям может условия выдвинуть. Вот, там, пойдешь хоть на такую-то сделку, разрешу тебе маме позвонить, которая умирает. Не пойдешь, не разрешу. И вот в этой камере, где нет никакой возможности обычно заняться спортом, где нет возможности работать, ну а где вообще ничего нет. Просто есть камера и все. Человек в колонии находится фактически как в общежитии, потому что там по типу казарменным. Это вот такие здания, где они все вместе в больших отрядах ночуют.
и они могут свободно передвигаться по территории колонии. Там есть клубы какие-то, они могут туда ходить, у них есть библиотека, можно книги брать, ну, то есть вообще какое-то движение. То есть это не камера, они не закрыты. И понятно, что по периметру колючая проволока, и все это ясно, но все равно это вот какой-то воздух даже свободный, они небо могут видеть. Человек в СИЗО, особенно в некоторых изоляторах, может не видеть годами небо. Были такие заключенные, которые сидели, например, 8 лет в СИЗО, и когда речь шла, например, о Кремлевском Централе, их водят на прогулки таким образом, что, по сути, они оказываются в этих двориках, и не видно небо. И вот один заключенный рассказывал, что он уже даже во сне представляет, как может выглядеть в целом небо, солнце, звезды. И это, конечно, было удивительно, потому что мы же понимаем, что человеку по праву рождения дана возможность воздухом дышать, и на небо смотреть, на цветочек. Всего этого они лишены. Еще причем до приговора. И вот вся эта история про СИЗО, она ужасная. Вообще расследовать преступления, не помещая людей под стражу, не просто возможно, но и нужно так делать. У нас как будто бы шла речь о том, чтобы допросы превращать из такого какого-то пыточного механизма в нечто подобное следственному интервью. Про это, я помню, очень здорово рассказывал следователь, который вел дело Брейвика. Они приезжали тогда в Питер, и была такая большая встреча вот этих следователей, правозащитников. И вот этот следователь говорил, что изначально, когда Брейвика задержали, он рассказывал ему, что якобы там где-то заложены разные взрывные устройства, и вообще может всякое случиться, у него большая сеть, ну, много всего рассказывал, сказочного такого. Проверить, так это или не так, было невозможно. У них была мысль надавить, ну, как можно выбить, там, попытать человека, да, но они осознали, что таким образом они не добьются. Правда, скорее всего, наоборот, он их и запутает, и они не поймут. И они как раз на нем обкатали эту историю с интервью. То есть они его не допрашивали, а интервьюировали. Подобрали для этого девушку, следовательницу очень такую привлекательную, которая соответствовала его психотипу. То есть они прям профессионально подошли. Вот. И она с ним разговаривала, и он все ей рассказал. И в итоге оказалось, что ничего нет, никакой сети у него нет, ну и так далее. И вот речь шла о том, чтобы как раз не пытать человека, не бить его при допросе, да, не пугать его ничем, а разговаривать, находя к нему ключ. И нам казалось, что вдруг такое случится когда-нибудь, вдруг это вообще возможно. Но потом случилось все то, что случилось, и мы откатились назад. И вот сейчас, конечно, если какому-нибудь следователю сказать, а может быть, вы не будете человека прессовать, а может быть, вы попробуйте с ним поговорить, а может быть, вы выясните, в чем истоки были его преступления, вы вообще узнаете, через какую, не знаю, беду он прошел. Никто не поймет. У следствия на это нет времени, нет ресурсов, как они считают, ну и в целом для них это совсем другое. Мотивы разные. В регионах есть сейчас огромные проблемы с тем, как люди, которые выжили, возвращаются, и что они себе позволяют. И выясняется, что правоохранительные органы фактически бессильны перед ними, потому что они герои войны. Я про эту проблему заявляю. В первую очередь нужно ставить таких людей на учет, хоть на какой-то. Потому что на сегодняшний день они как бы обнуляются. И даже если человек совершил тяжкое преступление, к нему не может прийти участковый и сказать, вот я хочу проверить, как ты сейчас живешь. Кто-то ему скажет, иди-ка ты отсюда. Да, я герой. Да, ну вообще в целом, потому что с него снята и судимость, с него снят административный надзор, если бы он полагался. А вообще, вот с точки зрения закона, насколько это законно? Процедура помилования именно это и подразумевает. Но есть интересная история. Оказывается, можно все-таки процедуру помилования обжаловать в судебном порядке. И если речь идет о человеке, который совершил зверское преступление, есть основания полагать, что он сейчас, находясь на воле, продолжает что-то подобное делать, можно добиться того, чтобы вот это помилование в отношении него было отменено. Истории, которые доходят до нас, про которые слышим, они разные. Некоторые люди прошли через это, и вот сейчас они устроились, и все нормально у них. А есть те, которые, понятно, что они попали уже за решетку, будучи не совсем, скажем так, нормальными, психически
психически, но и как личность разрушены. И, разумеется, военная травма только добавила проблем, и, соответственно, оказавшись на свободе, они сейчас, не знаю, стали домашними тиранами, пьют, бьют, а некоторые совершили преступления уже повторно. Меня, конечно, поразила история, которая произошла в Забайкалье. Мужчина там был осужден за то, что он убил и расчленил женщину, причем он голову выкинул прямо с балкона, и дети сначала не разобрались, что это такое, даже как будто бы играли этой головой в футбол. Его посадили, и вот он вышел, и недолго пробыл он, что называется, без дела. Он вышел и пошел воевать. Нет, он вышел после уже того, как отвоевал. И он на квартире позвал женщину, это была проститутка, и он ее убил. Спрятал труп под кроватью. То есть все то же самое? Все то же самое. И непонятно, кто этим должен заниматься. Вот как? Должен быть куратор какой-то у каждого такого освободившегося. Как это должно быть? Должны ли это делать уголовно-исполнительные инспекции? Если должны были, то нужен для этого соответствующий закон, плюс нужен ресурс, потому что сейчас такой возможности у инспекторов нет. Они следят за теми, кто условно осужден, за теми, кто на домашнем аресте с браслетом сидят. Возможности их весьма ограничены. Поэтому нужно понимать, что с этими людьми делать. Люди, совершившие тяжкие преступления, такие, знаете, где в приговоре даже прописано с особой жестокостью. Вот эта фраза, мне кажется, прям звоночек, что если такой человек вышел после того, как уже оказался там, что за ним должен быть специальный надзор. А так чаще всего они просто возвращаются обратно. А не кажется ли вам, что все правозащитники, вообще все люди, которые могли как-то возвысить свой голос, они были специально убраны из этой системы правозащитной накануне 2022 года, чтобы не противодействовать вот всему этому потоку обмена заключенных? Я не думаю, что так прям далеко смотрели. Хотя я не могу ничего сказать по этому поводу. Но что значит противодействовать? Все равно можно говорить все, что угодно. Если власть не принимает на каком-то этапе решения, что ей это нужно, она этого не допустит. Но если ты отправляешь на войну человека, который совершил преступление с особой жестокостью, ты понимаешь, как он будет себя вести там. А вот непонятно, кто это должен понимать. Потому что ведь изначально как это осуществлялось? Исключительно этим занимался Пригожин. Видимо, в какой-то момент он просто как бы не отсеивал тех, предполагалось, кого он будет отсеивать. Это же все еще от механизма зависит. И вот попало какое-то количество людей именно за такие тяжкие преступления. В любом случае, мне кажется, государство станет перед выбором, что делать с этими людьми. Пригожин действовал тоже не от своего имени, а действовал от имени государства. Сами вы знаете, что попасть в колонию довольно трудно, если ты не договорился с ее руководством. А руководство такие решения не принимает самостоятельно. Ну, это очевидно. Но мы же не знаем, как он говорил, какие гарантии давал, что касается этих людей. И ведь так вроде как получалось. Я пыталась просто держать связь с теми, кто первый пошел из осужденных, с их родственниками. И они рассказывали, что вот освободились, когда первые. Каждому, кто оказывался на воле, обязательно давали телефон, такой кнопочный мобильный телефон, и говорили: ну вот ты побудешь, скорее всего, тебе тут делать нечего, приходи к нам. Тут у нас такое братство, вот эта вот история про такой коллектив, да, который тебя ждет, ты нужен. И чаще всего они этим пользовались, и они через какое-то время звонили по этому телефону и снова уходили. Я помню, одна из женщин очень долго билась, это был ее брат. Она очень его любила, и как ей казалось, что он подписал контракт, потому что его в какой-то момент все бросили, родственники. Устали от того, что он делал, то есть он уже попал не первый раз за решетку, ему сказали: мы тебе будем помогать, только если ты больше не попадешь. Он снова попал, от него все отвернулись. И вот он звонил ей, пытался как-то разговаривать с ней, ей тоже было не до него. И вот он подписал контракт, она об этом узнала, и она пыталась его вернуть. И она развернула столь бурную деятельность, что даже в ЧВК записали видео, сюжет с этим осужденным, где он говорит, что он по доброй воле пошел, зачем он это делает, и что просит не беспокоиться никого. По истечению срока он вернулся домой. Я спрашивала у нее, вот как он себя ведет, что он будет делать. Она за ним наблюдала, и в какой-то момент ей показалось, что он совсем себя не может найти, что он что-то такое тяжелое пережил, и что он вернется. Для нее это было больно, потому что она так боролась за него. И она сказала такую фразу, что больше не будет вмешиваться в его судьбу. Пусть, что он захочет, пусть то и делает. Скорее всего, он позвонил, и, скорее всего, он ушел снова.
как вас изменили вот эти вот больше 10 лет в российской тюрьме? Очень изменили. Мне кажется, я, во-первых, стала глубже стараться, по крайней мере, смотреть на все события, глубже понимать стала человеческую природу, как мне кажется, потому что тюрьма была таким способом развития. Можно развиваться по-разному. Да? Кто-то через творчество, кто-то через искусство, кто-то познает мир так-сяк. А через тюрьму, мне кажется, один из таких очень быстрых способов развития, потому что здесь судьбы прям все видны, все спрессовано, время спрессовано, стресс, в котором люди пребывают. Здесь с человеком происходит трансформация. Здесь можно стать свидетелями вот раскрытия как раз в человеке всего того, божественно, что в нем есть в каждом, абсолютно в каждом. Но вот он только начинает это осознавать и пробуждается. Вот у меня такое ощущение, что тюрьма – это один из способов пробуждения. Очень жестокий способ. Жестокий. То есть бессилие вас не охватывает, что вы не можете эту систему одолеть, вы не можете сделать жизнь этих людей лучше? Нет, меня не охватывает бессилие. Я считаю, что, во-первых, что-то всегда можно сделать, каждый может что-то сделать. Но, во-вторых, у меня, в принципе, нет вот этого состояния, что все плохо. Я каждый день просыпаюсь, и я стараюсь встречать рассвет, потому что кто его знает, будет ли следующий рассвет. Вы знаете, какой самый популярный запрос про вас в Гугле? В купальнике. Нет, Ева Меркачева, муж. Кто ваш муж? Нет у меня мужа, у меня был муж, мы достаточно долго прожили, и это была такая история с детства, потому что он был соседом моим фактически. Вот мы ходили в одну школу, но в школе как-то мы не особо друг на друга внимания обращали, а уже вот когда были старшие классы, вот мы встретились в автобусе, и вот мы познакомились. И это вот такая история такой подростковой, не детской, но подростковой дружбы, которая переросла в отношения. И вот, собственно, мы достаточно долго были. А потом мы расстались. Может быть, он бы сказал, что вот с ней невозможно жить, потому что она все время занимается... Да, например. Но я считаю, что иногда просто вот путь, люди прошли какой-то вместе, и пришла пора расстаться. Полагаю, что это ровно про это. Кому-то везет, кто-то проходит в паре до конца. Ну, бывают и другие истории. Вот в моем случае это был отрезок пути, за который я благодарна. Вот он был, такой вот, как я уже сказала, подростковой любви. Еще один важный мужчина в вашей жизни – это Павел Гусев, главный редактор МК. Ну а кто еще будет терпеть журналистку, которая вообще-то занимается в основное время правозащитой? На самом деле, особенно в начале, была такая история про то, что я вот скоро сделаю тюремный листок из газеты, потому что я очень верила в то, что когда напишешь, что-то изменится. И ровно так и было. У нас было несколько историй, когда там пишешь в журнале, вот рекомендация срочно там, оказать медицинскую помощь тому-то, он умирает, там, звонишь прокурору, еще что-нибудь делаешь, и, собственно, ничего не происходит. Но пишешь в газету про то, что вот такая история, и на следующий день появляется у этого человека врач, его возят в больницу. И, конечно, когда таких историй много, каждый раз, когда приходишь, и все истории кажутся важны. Все. Ну, потому что нельзя сказать, что вот этот менее несчастен, чем этот. И вот этому нужно не так быстро помочь. Давайте сначала этому. Всем надо помочь. И я пыталась как-то это все систематизировать, пыталась искать новые формы, жанры. Но в итоге получалось, что я пишу про тюрьму в основном. А им-то хотелось, чтобы я писала еще про много чего другого. Вот. И это было все равно возможно все совмещать. Поэтому я много старалась делать новостей там, где думать не надо. То есть новости какие-то вот можно сформировать, написать. Ну, либо же какие-то расследования, которые все равно так или иначе приводят в тюрьму или перекликаются с тюрьмой. И, как мне показалось, он вообще увидел в этом какой-то вот даже и ресурс, потому что ведь если газета становится правозащитной, там, в лице каких-то авторов, которые пишут на тему прав человека, это ведь в итоге, мне кажется, поднимает престиж самой газеты. И очень здорово, что он не запрещал. И ни разу не было такого, чтобы он сказал, слишком много тюрьмы, ее перебор. Он никогда такого не делал. И я за это ему очень благодарна. А зарплату вы получаете в МК все-таки? Да, я получаю зарплату в МК. Была история с тем, что я, когда стали говорить, что вот, если я пишу истории, которые я узнала в тюрьме, и за это получаю гонорар, то как бы это не совсем правильно. И тогда я сказала, что именно те истории, которые касаются моей правозащитной деятельности, про которые я узнала, и когда я описываю как член ОНК, я за них конкретно гонорар не получаю. Но в моем случае это было, честно вам скажу, легко. Почему? Потому что гонорары крошечные. И самое главное, это оклад. А гонорары там могли быть 500 рублей. Там, то есть ничего страшного. В общем, то же самое, когда я книгу написала, где я рассказала о том, как ходила в СИЗО в качестве члена ОНК, я не получала и не получаю никакой гонорар за нее, и попросила издательство.
если вдруг в целом что-то есть, какой-то доход, направить его на то, чтобы купить для заключенных книг. Поэтому я точно на этом никогда не зарабатывала. Сейчас, когда я уже меньше хожу про тюрьму, я стала больше расследовать, больше читать уголовных дел, и я прямо в них погрузилась, и я считаю, что это важный период тоже в моей жизни, потому что изучить, как работает следствие, и почему вообще так сложилось, что у нас какое-нибудь простенькое дело расследуется годами, почему людей без достаточных оснований и доказательств все-таки доводят до приговора, или почему молодежь совершает страшные преступления, и, как они уверяют, у них не было изначального этого умысла, а он был сформирован в голове какого-то оперативника, который хотел таким образом палку получить. Вот этот пласт сейчас я исследую и считаю, что это очень здорово. И вот эта тема с провокациями меня очень волнует. Я написала письмо Бастрыкину. Меня очень волнуют дела по 205-й, страшная террористическая статья. Которых тоже все больше становится. Да, речь о школьниках и студентах, которым вменяют эту 205-ю через 30-ю. Через 30-ю это значит попытка. То есть ничего человек не сделал, но как будто бы он пытался. Школьник. Внимания ему не хватало. Хорошая семья, но папы нет и все такое. И вот там какая-то история с ним была, какая-то группа скинхедов. Он написал, что хочет с кем-то познакомиться. Проявился некий скинхед Игорь, который сказал ему: слушай, вот давай сейчас я за 80 тысяч ты подожжешь мечеть. Все равно эти мигранты, чего они там? И этот школьник не собирался ее поджигать. Он считал, что это некий квест. Да? Он пытался даже его разоблачить, как он рассказывает, что ему хотелось узнать, как выглядит этот Игорь. Он ему встречу назначал, школьник, 9-классник. 8 классов закончил, поступил в 9. Но за этим квестом, как я понимаю, стояла просто оперативная работа. Они, наверное, не знали, что ему нет еще 16 лет, а ему только 15. Поэтому сейчас им, конечно, надо как-то выкручиваться, но они выкрутятся, потому что они в СИЗО уже поместили этого школьника. И вот они ему говорят: купи розжиг. Он говорит: у меня денег нет. Они говорят: вот, под таким-то кустом мы тебе положили 1000 рублей. Вот на эти деньги купи розжиг. Он пошел 1000 рублей купил, и он ушел домой с этим розжигом. И вот его задержали. Страшного преступника задержали, страшного террориста. Просто страшнейшего. Он, во-первых, и не собирался, я уверена, ничего делать. Во-вторых, изначально все преступление, получается, ведь умысел не у него родился, даже если он что-то искал, если он какое-то недовольство мигрантам каким-то выразил, у него в голову не пришло ему пойти что-то поджечь. У него этого не было. И по переписке это прослеживается, что ему это предложили, ему сказали, что за это можно получить каких-то денег. И получается, вот с самого начала преступление сформировано, и что? Получат они свои погоны. Вот они, школьник, они террористы обезвредили. Это же смешно. Они мальчику судьбу сломали, его родителям заодно. Такая же история была со студентом. Он в колледже учился. У него немножко не в порядке с головой стало, что подтверждено сейчас медицинскими диагнозами. И вот он в группе этих своих бывших однокурсников написал: надо свергнуть власть, а меня, говорит, сделать президентом Российской империи. Терроризм ему вменили. Это, конечно, удивительно звучит, но вот эти абсурдные дела, и в первом случае, во втором, они находятся в СИЗО, подростки. И я считаю, что это просто недопустимо, во-первых, потому что они ничего не сделали. Изначально вот то, что в чем их обвиняют, это нужно было на фоне обстоятельств, во-первых, исследовать. В первом случае это была провокация, в другом случае это болезнь. И мне кажется, любой понимает, здравомыслящий человек, что это не борьба с преступностью, это нечто другое. Это что? Это желание показать, как работают. Вам не кажется, что это манипуляция страхом? Обычно считается, что непредсказуемость арестов и померность примененного насилия свидетельствует о тоталитаризме. Вообще, как можно по тому, кто и как попадает в российские тюрьмы сегодня, судить о состоянии дел в стране? Не знаю, сложно сказать. Мне кажется, здесь нужно изучать статистику, сколько дел было доведено до суда, сколько нет, как изначально все это, кто были инициаторами расследования, то ли это МВД, то ли Следственный комитет, в чьей было подчиненности. Конечно, вот сейчас не хватает такого серьезного анализа, чтобы мы понимали, что происходит. Из того, что я своими вот такими очень тщетными усилиями смогла проанализировать и понять, что огромное количество дел по преступлениям так называемых прошлых лет, и большинство из этих дел очень странные, потому что доказать, что 20 лет назад именно конкретный человек совершил преступление, сложно. Уже и свидетели ничего не помнят, он уже и сам ничего не помнит. Даже если он его совершил, действительно невозможно все обстоятельства, все факты вот до такой степени в процессе следствия
задокументировать их, да, чтобы потом суд вынес приговор, который был бы справедливым. Поэтому огромное количество инсинуаций появляется, и часть людей заявляют, что они никак не причастны к этим преступлениям. И есть совершенно абсурдные дела, страшные. Я, пользуясь возможностью, расскажу про дело ученого Цветкова. Ученый-гидролог. Всю жизнь он работал. Он воду проверял в экспедициях. Ничем другим он не занимался. Семья прекрасная, жена замечательная, 3 деток у них. Все прекрасно. И вот он возвращается из экспедиции, и в аэропорту видеокамера с помощью искусственного интеллекта определяет в нем сходство с фотороботом, составленным 20 лет назад. С фотороботом убийцы нескольких женщин. Его хватают, это как раз про работу следствия. Его больше суток возят, а он ученый, он ничего другого не знает. У них совсем другой менталитет. Они вообще как с другой планеты, с хорошей планеты. И они мотают его, и он пишет признание. Я уверяю, что любой из нас в какой-то момент может признаться в чем угодно. Он пишет признания, которые, видимо, ни с чем не стыкуются, но тем не менее. Вот у них что есть? Фоторобот и эти признания. Но ничего не бьется, потому что в тот момент, когда он был ученым-гидрологом, и каждый день ходил на работу и расписывался в журналах о том, что он пришел, он взял какие-то реактивы, там его видят люди, все это задокументировано. Получается, что одновременно он бомжует в районе 3 вокзалов в Москве, пьет и убивает женщин. А в одном из эпизодов он якобы совершил убийство женщины, а именно в этот день он был в экспедиции. Причем с ним был в экспедиции нынешний директор института, Институт гидрологии РАН. Я разговариваю с ним, я говорю, вот точно, я же тоже проверяю, думаю, мало ли что. Он говорит, мы с ним спали рядом, мы ехали, это за много сотен километров. У нас, даже есть фотографии, потому что один из участников экспедиции, он фотографировал, нашли эти негативы. То есть в день убийства, когда найден труп, этот человек находится за несколько сотен километров. Он среди ученых. Этих ученых никто не допрашивает. Они сами напрашиваются, они звонят и говорят, пожалуйста, вот вы арестовали человека, он в СИЗО в Московском, можно мы приедем, расскажем? Он не мог в этот день убить никого, потому что он был с нами в экспедиции. Наконец, спустя какое-то время их допрашивают, и выходит потом этот доктор наук, профессор. Он говорит, как так? Говорит, нам не верят, нам, ученым, не верят. А следствие верит вот этому фотороботу, а еще какому-то уголовнику, которого они выцепили из тюрьмы. Он изначально, тогда 20 лет назад, подозревался в этом убийстве, но тогда не смогли доказать и, в общем, оставили его в покое. Сейчас он сидит, где-то они его нашли. Это вот раскрываемость преступлений страшных лет. И он сказал, да, это был он. Он говорит, похож, на него похож. Хотя там не стыкуется даже рост. И как так? Этот ученый до сих пор сидит. И вот когда 100% алиби. Более того, что мне в этой истории показалось страшным, я уверена, что вот вы можете вспомнить, где вы были 20 лет назад, например, 9 августа. И вы найдете людей, которые докажут, что вы были именно там. У вас будут фотографии именно от этого числа. У вас будут какие-то, не знаю, там, билеты, что-то еще, что говорит, что именно в этот день вы были там-то. Уверена, что большинство абсолютно людей скажет нет. Это удивительный случай, что он ученый, и что им надо расписываться в этих журналах. И что когда они уезжают в экспедициях, они получают провизию, получают, опять же, там вещи всякие. И плюс в экспедиции не ездишь один. Все равно это какой-то коллектив. И вот у них там было, по-моему, 5 или 6 человек. Они все живы, слава богу. То есть это удивительная история, когда даже не 100%, 1000% алиби. Но следствие это все отметает, говорит, вот есть уголовник, есть видеокамера, и вот он вот в первый день он что-то там признался. Я представляю, вот если так взять человека, который всю жизнь там, не знаю, рисует картины, живет в каком-то своем мире, или вот этого ученого, который с водой, с природой разговаривает, и потом раз ему сказать, вы серийный убийца. И начать общаться с ним так, как я знаю, могут общаться следователи. Можно сойти с ума в этот момент, потому что это совершенно что-то такое запредельное. Мне казалось логичным, что следствие вот на фоне всего, что произошло, извинится и отпустит. Бывает, это нормально. Можно было бы на искусственный интеллект все, опять же, свалить. Тем более, что у нас нет утвержденной методики, которая бы позволяла четко использовать искусственный интеллект вот по таким-то параметрам и верить тому, что он говорит. Но нет, они не сдаются. Они в какой-то момент все-таки уверовали в то, что это он. Его до сих пор держат в СИЗО. Он уже перенес, по моим сведениям, в СИЗО инсульт. Мы не знаем, доживет ли, я очень надеюсь, что доживет. Но такое ощущение, что нужна какая-то еще политическая воля, чтобы кого-то это потрясло, и они сказали, надо прекращать с этими делами прошлых лет, потому что это очень странно. Боже мой, у нас на все нужна политическая воля.
Ну, или, по крайней мере, нужно, чтобы вот эти следователи, которые ведут дела... Кстати, я заметила, что самые абсурдные, самые жестокие дела ведут женщины. Да вы что? Да. И я заметила, что женщины, которые продляют меру пресечения и избирают изначально в виде заключения под стражу матерям, это тоже женщины. Вот что такое в них, что она видит перед собой женщину, которая сидит в этой клетке, что тоже ужасно. Человек говорит, что его ждет 2 детей маленьких, даже один маленький ребенок ждет, 3 годика. А судья на нее смотрит и понимает, что это не насильственные преступления, и судья говорит поместить под стражу. Сколько раз в своей профессиональной деятельности как журналиста, работая в МК, вы сталкивались с цензурой, когда Гусев вам говорил: Ев, я все понимаю, но это невозможно публиковать? Фактически такого не было. Мне повезло, и я думаю, что это благодаря теме, которую я веду. То есть если бы я писала на какие-то другие сюжеты, например, если бы я была политическим обозревателем, например. Слушайте, тюрьма – это давно уже политическое дело в России. Сколько фигурантов Болотного дела, сколько 4000 человек по антивоенным делам сидит, не с тем числа по 205 сидит, и сколько-то еще сидит по госизмене. Ведь все зависит от формы. Я писала про госизменников большое количество материалов. Я читала. У меня были целые циклы, вот эти женщины, когда их в том числе миловали. И я до сих пор, некоторые там, когда пишут что-нибудь, я спрашиваю, как они живут. Помните те, которые по СМС? Да, СМС про передвижение техники. Да, президент их помиловал. Но это ведь не единственная история. Очень много всяких сюжетов, связанных с учеными, и в том числе вот жуткая история с Колкером. Не было никакой цензуры. Я написала про то, как он умер. Я написала, даже стихи опубликовала с разрешения семьи. Жена ему на прощание посвятила стихи, которые, на мой взгляд, они показывают всю жестокость этой системы. Жестокость и такую, наверное, знаете, она бессмысленная, потому что было понятно, что человек умрет, и что они даже не успеют нужных показаний взять. И вот отключить от всех аппаратов, ввести его в таком состоянии на последней стадии рака, когда он уже неоперабелен, когда все возможности химиотерапии исчерпаны, ровно так было написано. Его везли вот в этом жутком состоянии, довезли для того, чтобы он умер. И никакой цензуры не было, мы это публиковали. Но вот знаешь, как я стараюсь, какую форму находить? Я, во-первых, не называю никого сатрапами и так далее. Я просто вот описываю ситуацию, вот какая она есть. И мне очень хочется, чтобы люди, которые читали герои этих историй, негативные герои, скажем так, чтобы они, прочитав, чтобы в них что-то зашевелилось. Потому что если они просто почитают и увидят, что их обвиняют, у них в ответ родится просто озлобленность, да, и ничего не произойдет. Но если они почитают и посмотрят на эту ситуацию другими глазами, в которой они увидят себя, вот, потерявшими вот какие-то принципы изначальные. Быть человеком сложно. И немногие, кто даже носит большие погоны и звания, доросли до этого уровня. Знаете, как в славянской есть мифология, есть же нелюдь, людь, а там еще ниже есть животина. И дорасти до человека, вот взрастив в том числе все эти в себе чувства, может не каждый, но при этом он может обладать уже властью. И может быть, когда он будет что-то читать, вдруг в нем что-то пробудится, вот это вот зерно, и вот как из семечки выжмать масло, вот в них дух этот мы выжмем, и вот это масло, оно душу приподнимет. Гусев также романтически настроен? Ну, я не знаю, даже если он считает меня фриком, я думаю, что не считает, он нормально ко мне относится, уважительно. А в чем вообще секрет его вот этого политического долголетия? Столько лет возглавлять столь популярную газету и, в общем, довольно влиятельную. Мне кажется, надо уметь. Мастеру нужно учиться. И я как-то спросила, почему, например, он не позволяет писать там про Ельцина, про то, что там некоторые, вот, у кого-то тянется рука написать, что он пьяница, что он пил. Это было давно. Это было давно, да. Гусев рассказал историю, как однажды Ельцин спас газету. Это были тяжелые времена, и тогда администрация президента просто ненавидела газету, мечтала о том, чтобы ее уничтожить, и был какой-то конфликт. И он рассказывает, как президент собрал всех главных редакторов и стал говорить, вот во что превратилась печать. И он говорит, вот единственная газета, которая нормально, которую можно читать с интересом для людей, для читателей. Это «Московский комсомолец». Поднял эту газету. И Гусев описывает, как это все происходило. И, конечно же, после этой встречи сразу к нему все подошли, все с ним подружились там, и так далее. И вот этот случай, он его помнит. Мне кажется, очень много на этом строится. А вам важны отношения с властью, вот, чтобы вас любили, примечали? Вам Медведев вручал награду? Да, это был, кстати, тот период, когда Медведев был большим гуманистом. Мне кажется, самым большим. Закон об общественном контроле
подписал именно он. Возможность ходить людям из разных сфер по тюрьмам, вообще там посмотреть что-то, потом об этом рассказывать, по сути, дал Медведев. И он тогда очень много вещей таких прорывных сделал, которые касались в целом прав человека. Это, конечно, удивительно звучит сейчас, но тогда это было так. И тогда награда как раз была связана с тем, что я освещала проблему пенитенциарной системы. То есть и это позволялось, и власть считала, что это хорошо, потому что так система будет видеть, что нужно менять. Сама она не способна себя оценивать, даже не про критику мы говорим, она не может сама объективно понять, что там происходит. Пример приведу. Ситуация с женщинами, которых обрили на лысо. Мне пришел официальный ответ, что нарушений никаких не было, что женщины просили, чтобы им все волосы состригли. При том, что даже прокуратура признала факт нарушения их прав и обратилась в Следственный комитет. Даже прокуратура. И вот тогда это ценили и считалось, что это, кстати, здорово. И мы тогда, у нас были очень планомерные шаги по тому, чтобы все изменить. А чем вообще вот вы гордитесь из того, что вы сделали тогда, когда была возможность входить в эти тюрьмы и что-то менять? Я рада, что все-таки не появились веб-камеры в «Матросской тишине», хотя это был самый большой скандал. И вот здесь была угроза мне более серьезная, чем в любых других ситуациях. Я знаю, что там прям замес начался из-за этих веб-камер. Можете представить, какие это были деньги. По миллиону в месяц предполагалось брать с тех заключенных, которых бы в этих камеры помещали. Конечно, йогу я бы отметила, потому что я считаю, что это очень здорово. Вообще, я когда представляю опять, как это все было. Сейчас уже не вернуть ничего, естественно. Не знаю. Я вот из той серии, когда только где мне слово дадут, я использую эту возможность. И очень хочется, чтобы йога вернулась. Кстати, когда-то я, опять же, была в какой-то тюрьме иностранной. Это была тюрьма очень строгая для женщин. И как раз завели в здание, которое целиком был спортзал. И первый этаж был посвящен йоге. Там были коврики разложены. Все было прям вот что-то там нарисовано такое. Там какие-то женщины в позах, лотосы и прочих. То есть это была классная история про то, что можно заниматься и с помощью этого все-таки человеку возвращать себя. Кроме йоги, я, конечно, рада, что женщинам стало легче в СИЗО, что больше нет перелимитов, потому что это самое страшное, что было. И вообще в целом у нас женский изолятор московский один из лучших. Но у нас большая беда с женскими СИЗО в регионах. Я считаю, что большинство из них плохие. Про колонии очень много всего нужно делать. Что-то удается, а куча всего не удается. Мне кажется, вообще сложно какой-то итог подводить. Вот оно что-то произошло и произошло. Опять же, вот это если даже что-то случилось в моменте, кто сказал, что завтра все это не вернется на круги своя? А как вам удалось, так близко соприкасаясь с тюрьмой, не очерстветь? Наоборот, мне кажется, она как раз во мне и пробудила. Потому что вот все равно у меня было ощущение, что вот эти люди преступники, эти люди нехорошие. А потом, когда я их видела вот в этой ситуации... Я скорее не про этих людей, я скорее про систему, которая их все время прессует и расчеловечивает. Делая еще хуже, чем... Это уже разные люди. Я такое количество видела там вот таких примеров. Мне каждый раз, как только у меня складывается какое-то мнение, я думаю, что все там бесполезно или там вот... Мне обязательно мир показывает что-то по-другому. Вот я помню, как-то я разочаровалась в сотрудниках, это было СИЗО-4. Мне показалось, боже мой, какая у них профдеформация, какие они вот, в общем, я себе... И, значит, идем мы, очередная проверка, и нам дают сотрудника. И это было вообще что-то. Я такого еще никогда не видела. И потом мы часто с ним ходили. Он в каждую камеру, он: «Привет, ты как? Ну как, написала жена? Чего там, ты как там?» И он был свой. Он с ними как с друзьями. Как его-то, я надеюсь, еще не посадили? Я не знаю. Я не знаю. То есть он был какой-то гармоничный, он был естественный, он был живой. Ему кричали «привет», ему на «ты» говорили. И он на «ты». Но это не было не понебратство, это что-то другое было совсем. И он какой-то был, настолько он меня потряс, я помню, книгу ему подарила. Я так боялась, что вот если я об этом расскажу как-нибудь посту, то обязательно его снимут, и я даже не рассказывала про него. Вы счастливый человек? Да. В чем счастье? Счастье, не знаю, быть на своем месте. Мне кажется, вот это вот самое важное. Потому что когда человек чувствует, что вот он там, где нужно, это может быть в разные моменты, и опять же могут быть разные периоды. Вот сейчас человек занимается этим, он чувствует, что он здесь на своем месте, а завтра он может заниматься совершенно другим, но тоже будет в том самом месте. А для того, чтобы как раз это понять, я ведь много пыталась и быть в уединении в том числе. Я 2 экспедиции совершила в Гималайи, я поднималась в горы, и это история про то, как и в монастырях я там жила. Это было до того, как вы увлеклись йогой, или после? Йогой я занимаюсь прям вот после школы сразу. Да, я очень давно занимаюсь, но я была таким хилым
человеком, очень хилым, я все время болела, и мне йога просто помогла не болеть. Это был процесс, связанный с выживанием. У меня просто не было сил ни на что, я все время заболевала. Потом это прошло, и я очень редко болею, очень. Я считаю, что это благодаря йоге. А туда я поднималась, чтобы понять, вот каково это, потому что в какой-то момент я тоже думала, вот я прицепилась к этой тюрьме, а кто я без тюрьмы? Да? А кто я, может быть, даже без семьи, вот без близких, там, без мамы, кто я без друзей? Ну и вот так далее. Кто я без работы? Вот я не журналист, а кто я тогда? И очень хотелось вот просто с собой такой побыть, которая не кто-то, которая не роль. И как раз, когда мы в Гималайи поднимались, мы там какое-то время готовились в монастыре. В монастырях сейчас есть связь сотовая, там еще мы на связи. Но когда идешь в горы, ее просто нет никак, никакие там не ловят ни каналы. И все, мы телефон отключали. Берегли их, как фонарики использовали исключительно. И чем выше поднимаешься, естественно, воздух меняется. И не случайно люди уходили в горы медитировать, потому что процессы в головном мозге, они другие. Начинает все открываться. И в какой-то момент вот у меня лично было ощущение, что как будто нет черепной коробки, вот как будто вот голова – это как космос. И вот идешь выше, а потом вот это ощущение того, что ты один, сам с собой. И когда ты чем дальше удаляешься и понимаешь, что если что-то случится, тебе никто не поможет. Ну, потому что, вот, например, мы были на высоте 4300, а даже если бы вот у кого-то, не знаю, кто-то ногу сломал, там, заболел, температура, для того, чтобы даже позвать на помощь, нужно было 3 дня спуститься, потом кого-то еще поднять, врача, а как еще договориться, там все люди такие, живущие там естественным хозяйством, там живут, которые вот эти индусы у побережья, они еще остались в тех временах, которые нам, не знаю, только в фильмах показывают. Ну, то есть никакой помощи нет, и ты один, и ты не знаешь, что с тобой будет, и вообще не знаешь, вот эта природа. И все это дикая красота. Я помню, когда мы просыпались, эти звезды, которые прям вот... И при этом кругом ледники, и может сойти ледник в любой момент, и ничего от тебя не останется. Мне было очень интересно пообщаться с мужчиной, он индус, он закончил школу и решил для себя, что станет вот аскетом. Поднялся и с тех пор там живет. Живет он порядка 20 лет. Он достаточно сам молод, ему там то ли 36, что-то в таком духе. И последние 8 лет он не разговаривал. То есть у него еще только аскеза, было молчание. Но когда мы пришли, он заговорил, и он сам вышел к нам навстречу. А что удивительно, он единственный, кто остается там зимовать. То есть люди туда поднимаются, разные там из Европы, в том числе приезжают сами индусы, как к святому месту, откуда, как считается, началась йога, потому что там еще гора Меру, которую считают центром всей Вселенной, есть Шивалинг, гора, которая тоже упоминается еще в древних книгах, в Бхагавад-гите, ну, то есть святое место. И кто-то совершает эти попытки туда подняться. Кстати, для этого нужно разрешение от индийского правительства. И вот они поднимаются, но они спускаются. А он единственный, кто оставался там зимой, а зимой туда уже невозможно пробраться, и он отрезан от вообще любых попыток взаимодействия с миром там, примерно 8 месяцев. Но он, не боясь всего этого, живет и еще и молчит. И вот мы пришли туда, и он вышел к нам навстречу сам. Мне было так интересно, для меня это было важно. Мы с ним разговаривали, и вообще о чем это была история? Да нет никаких секретов. И ничего, конечно, там некоторые из нашей маленькой группы хотели спросить, ну, там, в чем счастье, в чем смысл жизни. Да нет, он просто так живет, ему так и нравится. И нет никакого секрета, и нет никакого, не знаю, там, пути, который прописан. Каждый сам это выбирает. Вот он так решил, ему это хорошо. Почему молчал? На вопрос, который мы ему задали, он ответил, ну, нечего ему было сказать. Слишком много всего в мире и так сказано. Вот. Почему заговорил? Ну, в какой-то момент захотел заговорить. Что такого? Какие необычные техники, практики секретные? Да ничего необычного. Встаю на рассвете. Садится солнце, ложусь спать. Вот как живется-то, вот так вот живу. Какие-то супер, там, не знаю, движения, упражнения. Да нет, вот простые какие-то там движения делаю. То есть все очень просто. Никакого секрета, если кто-то хочет его найти, там нет. Секрет, он в нас. И когда мы туда поднялись, я как раз это поняла, что нужно вот с собой говорить исключительно. И, может быть, самое главное, что я услышала в этих гималайских походах, прозвучало как раз и не от какого-то отшельника, аскета, не знаю, не из там, вселенной, не там сон мне приснился удивительный, а просто девушка, которая со мной в палатке ночевала, замечательная девушка, которая, я ей озвучила свой страх самый большой, и она мне совершенно простыми словами сказала,
я поняла, что в этом была вот то, что... Какой ваш страх самый большой? Я у нее спросила, страх потерять близких. Для меня это был, конечно, большой страх. И она рассказала про дедушку своего, который умер. У нее дедушка, было интересно, у нее все поколение предков священники, а дедушка был йогом. Он был и священником, и йогом, что не могло никак вписаться все эти православные традиции, но вписалось. И она рассказала, как дедушка умер, а для них он был вот центром всего рода, центром семьи. И что она не испытала никакого страха, и ей показалось, что он как будто разлился во всех них, и в нее он проник. И вот это чувство, я поняла, что действительно никто не умирает, случается переход. То есть смерти нет? Смерти нет. Человек бессмертен. Душа бессмертна. Он сменяет оболочку, и вот эта суть его божественная, она неубиваема. Есть только переход. Милосердие или справедливость? Милосердие. Свобода или стабильность? Свобода. Правда или безопасность? Правда. Родина или истина? Истина. Добро победит зло? Оно уже всегда побеждает. Да.